네, 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고하도록 도와주셔서 Мы 감사합니다. благодарим Тебя, Господь, что дал нам возможность сегодня собраться здесь вместе и вместе исследовать Слово Твое. 저희 가운데 함께 하시고 저희에게 필요한 말씀을 보여주시옵소서. Пребывай, Господь, с нами, покажи нам нужные для нас слова. 오직 순종함으로 주님의 영광을 드러내며 살도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать в нашей жизни, чтобы мы через послушание Твоему Слову могли явить славу Тебе. 이 시간 주 성령께서 И в этот 도와주시옵소서. час Духом Святым помоги нам. 예수님의 이름으로 Во имя Иисуса Христа молимся. Аминь. 고린도전서 9장입니다. 1 Коринфянам, глава 9. 9장 마지막 부분 함께 좀 생각해 보려고 합니다. Мы сегодня будем размышлять над последней частью, страница 211, 9 глава, 1 Коринфянам, и стих 24절부터 с 24 стиха и до конца. «Не знаете ли, что бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду? Так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверное, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедуя другим, самому не остаться недостойным». 그 앞쪽의 내용을 보면은 바울은 자기 인생 중에서 단 한 사람이라도 더 구원코자 살았습니다. Читая предыдущие отрывки, мы поняли, что Павел жил так, чтобы делать все возможное, чтобы еще одну душу спасти. 그는 삶의 목적이 매우 뚜렷했어요. Очень четкая цель жизни у него была, у Павла. 우리가 읽지 않았지만 23절에 보면은 Мы не читали, но в 23 стихе 자신이 행한 모든 것은 복음을 위한 것이다 이렇게 он говорит, 얘기했어요. что он все делает только для того, чтобы быть соучастником Евангелия. 그래서 복음에 참여하는 것이 가장 영광스러운 이 땅에서 가장 영광스러운 일이라는 것을 밝히고 있습니다. То есть Павел показывает нам, да, что быть соучастником Евангелия – это самое славное дело для христиан на этой земле. 자, 23절 한번 읽어보죠. Давайте 23 прочитаем. «Сие же дело для Евангелия, чтобы быть соучастником его». 자, 복음을 위해서 모든 것을 행하고 복음에 참여하고자 한다 그랬거든요. То есть он все оставил, чтобы ради Евангелия быть соучастником его. 그래서 복음에 참여하는 것이 가장 영광스러운 삶입니다. Поэтому для нас также это самая славная жизнь, когда будем соучастником Евангелия. 이때 주의해야 될 일이 뭐냐? Только вот на что при этом нужно обратить внимание, быть 복음에 внимательным. 참여하기 위해서 우리가 알아야 되는 일이 뭐냐 하는 Все 문제가 же 남겨져 있죠. остается вопрос, а что же мы должны делать для 여기 того, 지금 чтобы быть соучастником Евангелия? Об этом мы должны знать. 달리기 경주를 지금 얘기를 하고 있습니다. А здесь 24절에. сравнивается в 24 стихе с ристалищем, да, с 이거는 이제 этим бегом. 당시에 어떤 올림픽 같은 것들을 지금 То есть на фоне вот 배경으로 этих 얘기하는 거예요. Олимпийских игр, да, как 그래서 люди бежали. 운동장에서 달리기를 하는 사람이 여럿이지만은 상 받는 자는 하나인 줄을 너희가 알지 못하느냐. Не знаете ли, что бегущие на ристалище бегут все, но один только получает награду. 자, 근데 너희도 얻도록 이와 같이 다름질을 하라. Так бегите, чтобы получить. 그러니까 헛된 경주가 아니다 그 말이에요. 신앙은. То есть наша духовная жизнь это не напрасное какое-то ристалище пустую, да? 복음에 참여하는 사람에게는 하나님으로부터 상급이 있다는 얘기를 하고 있고. Здесь говорится о том, что каждого соучастника Евангелия ожидает награда от Бога. 그래서 복음에 참여하는데 상 얻도록 이와 같이 다름질을 하라 И 그랬습니다. поэтому тоже должны вот так же бежать, чтобы получить вот награду за соучастие в Евангелии. 현대적으로 그 달리기 선수가 어떤 준비를 하고 어떻게 경주를 하는가 머릿속에 떠올려 보셔요. Вот давайте сейчас представим, да, вот нынешние бегуны, да, когда они вот бегут в олимпийское соревновании, вот как они выглядят, эти бегуны. 그러면은 Легкой атлетикой кто занимается. 너희도 얻도록 상을 얻도록 이와 같이 다름질하라 그러고 지금
5절부터 이와 같이를 설명을 하고 있는 거예요. Так бегите, чтобы получить, вот Павел говорит, да и в 25 стихе объясняет, что же, как они должны бежать. 세상에서 올림픽 금메달을 얻기 위해서도 모든 일에 절제한다 그랬죠. Что люди, спортсмены, да, Олимпийских игр, да, для того, чтобы вот бежать, они от всего воздерживаются. 하고 싶은 거 다 하고 먹고 싶은 거 다 먹고 운동선수들이 시합하진 않아요. То есть соревнования, да, то есть спортсмены не участвуют в соревнованиях, да, делая при этом все, что им захочется, кушая все, что им захочется также. 썩을 면류관을 얻기 위해서도 운동선수들은 그렇게 모든 일에 절제를 한다. Если даже вот для получения венца тлена вот так вот все спортсмены, да, воздерживаются. 그러면 썩지 아니할 면류관을 얻고자 하는 우리는 얼마나 더 절제해야 되겠느냐. А мы тем паче, насколько мы должны еще больше воздерживаться, чтобы получить нетленный венец. 그러니까 하나님께 면류관 상을 얻기 위해서는 첫 번째 조건이 절제입니다. 절제. И поэтому первое условие у Бога для получения вот этого венца – это воздерживаться. 그래서 우리가 신앙생활을 할 때에 주님 앞에 가는 날까지 절제해야 된다. И поэтому, живя в духовной жизни до дня встречи с Богом, мы также должны воздерживаться. У нас должно быть воздержание. 항상 생각하고 살아야 됩니다. Это означает, что всегда нужно думая жить. 내가 버려야 될 것이 무엇이고, от чего я должен отказаться, бросить. 내가 해서는 안 되는 것이 무엇이고, и что является то, что я не должен делать. 내가 준비해야 되는 것이 무엇이고, что я должен готовить. 이런 것들을 늘 생각을 해야 되는 То есть об 겁니다. этом мы должны всегда думать. 그런데 사람들이 절제하지 못하기 때문에 복음에 정상적으로 참여를 못하는 거예요. Вот люди не умеют воздерживаться, да, вот поэтому зачастую не могут быть достойными причастниками Евангелия. 모임에 참석을 한다거나, Что касается участия в собраниях, 복음을 там, 전한다거나 할 либо 때 где-то благовествовать вне церкви. 자기를 올바로 통제하지 못하기 때문에 Вот не могут, да, правильно контролировать собой. 그 참석조차 안 하고 안 하게 되는 거예요. И не участвуют, даже не приходят на собрание. 그 복음 전하는 것을 가볍게 여길 수 있는 То есть 겁니다. тем самым как бы могут легкомысленно относиться к самому факту благовестия. 달리기 선수는요, Вот бегуны, 결승 지점이라는 목표가 매우 вот 뚜렷해요. они имеют четкую цель, да, они должны добежать до финишной ленты. 우리 그리스도인은요, А мы христиане. 내가 복음을 위해서 모든 것을 행한다, 복음에 참여한다라는 이 목적이 뚜렷해야 됩니다. 삶의 목적이. Если я тоже считаю себя причастником Евангелия, да, тоже должен четкую ясную цель в своей жизни поставить. 교회에 모였는데 교회에서 전해지는 말씀이 그저 착하게 살아야 돼 하는 쪽으로 이렇게 얘기를 해버리면 Когда вот приходит человек в церковь, да, церкви как учат? Ну, живите добро, порядочно, жизни этого 보세요. достаточно. 그냥 우리 서로 사랑하고 착하게 살아야 돼요. Вот давайте будем любить друг друга, будем жить порядочной жизнью. 그 말이 틀리진 않았어요. Конечно, тут ничего неправильного нет, 근데 но 잘못됐어요. на самом деле неправильно 뭘 잃은 получается. 거예요? При этом о чем забыли? 방향을 잃은 거예요. 방향을. Потеряли, то есть направление потеряли. 무엇 때문에 세상에 교회가 존재하는지 그 목적을 잃어버린 거거든요. То есть они забыли о цели существования церкви на этой земле, 자, 그래서 о цели существования. 절제를 해야 되고, И так должны воздерживаться. 자, 거기 이제 26절에 И 보면은 в 26 стихе. 달리기를 하는 사람들이 방향 없이 하는 것이 아니다. 분명한 방향을 가지고 목적지를 두고 하는 거 아니잖아요. Да, он четко знает цель, да, вот направление знает, куда двигаться. 올바른 방향으로 달려가야 되는데. То есть он должен бежать, имея правильное направление. 강물도 흐름이라는 것이 있잖아요. Если взять поток речной воды, там тоже есть свое течение, да, поток. 그리스도인의 삶의 흐름은 어느 방향이냐 그 말이에요. Поэтому течение жизни у христиан, да, в каком направлении должно быть. 바울이 자기의 심경을 얘기를 했잖아요. 앞에서. Вот до этого Павел рассказывает о себе, да. 내가 복음을 위해서 모든 것을 한다. 복음에 참여하고자 한다. 이렇게 지금 얘기한 거잖아요. Все делать для Евангелия, да, чтобы быть соучастником его. 우리는 복음을 전하는 방향으로 삶이 흘러가야 되는 거예요. Поэтому у нас тоже жизнь должна быть направлена так, чтобы мы благовествовали. 그래서 절제가 필요해요. Вот поэтому требуется воздержание. 왜냐하면 복음을 향해서 가지 못하도록 하는 방해 요소, 장애물이 항상 있기 때문에 그렇거든요. Всегда есть препятствия, какие-то барьеры, преграды, да, мешают нам вот нормально благовествовать из-за этого. 1차적으로는 자기 육신이 그렇고요. В первую очередь это
плоть наша, 세상도 그렇고요. а затем мир. 그러니까 세상의 흐름에 그대로 맡겨두고 살아버리면 안 되는 И 거예요. поэтому не надо, да, вот идти на поводу течения этого мира. 그래서 첫 번째는 절제해야 되고, Итак, на первом месте это воздержание. 그다음에 두 번째 중요한 방향이에요. Второе 방향. важно это направление. 내 삶의 방향, 교회의 방향. Направление моей жизни, направление церкви, какое 그다음에 должно 세 быть. 번째는요. И в-третьих, 목적이 뚜렷해야 되는 цель 거예요. должна быть четкой и ясной. 그 사람이 인생에 성공하기 쉽습니다. И этому человеку очень легко потом преуспеть в этой жизни. 26절 하반절에 보면은 싸우기를 허공을 치는 것 같이 아니한다. В 26 стихе в середине написано: «Бьюсь не так, чтобы только бить воздух». 목적이 뚜렷하다 그 말이에요. 헛된 일 안 한다 그 Это говорит, что он не 말이거든요. занимается пустым делом, да, что у него четко поставлена цель. 그래서 세 번째가 И 목적입니다. поэтому в-третьих, важно значение иметь цель. 요 세 가지가 아주 중요한 Вот эти 거예요. 3 пункта имеют очень важное значение для нас. 기억하시겠죠? Вы запомните, 목적과 방향이 뚜렷해야 되고, четкое должно быть направление и цель жизни. 그래서 절제해야 И для этого мы 되는데, должны воздерживаться, 특별히 내 육신을 쳐서 복종시키는 거 주님 особенно 말씀에 усмирять и порабощать тело мое. Вот так воздерживаться. 그 27절에 보면은 В 27 стихе. 내가 내 몸을 쳐서 복종을 시킨다 «Но 그랬어요. усмиряю и порабощаю тело мое» написано. 죽는 날까지 이 육신이 아주 강하거든요. Потому что до дня смерти наша плоть очень сильная. 그래서 하나님 뜻대로 삶을 살아가기보다는 내 육신대로 내 생각대로 살기를 원한단 말이에요. Потому что плоть хочет жить по-своему, да, как желает плоть его, да, вот вместо того, чтобы жить по воле Божьей. 그래서 우리가 구원을 받았다라는 그 믿음이 있잖아요. Вот у нас есть вера, да, что мы получили спасение. 이게 일종의 브레이크예요, 브레이크. Это своеобразно как-то тормоз, наверное. 만약에 이 구원이라는 브레이크가 없으면은요, Вот если у нас не будет этого тормоза в виде спасения, 세상의 흐름대로 우리는 흘러 떠내려가게 돼 то очень 있어요. легко нам жить по течению этого мира. Будем плыть по течению этого мира. 그래서 내가 내 몸을 쳐서 바울이 내 몸을 Поэтому 쳐서 복종을 시킨다. Павел говорит, что он усмиряет и порабощает тело свое. 그러니까 바울은 죽는 날까지 Мы знаем, что Павел до дня смерти 자기 육신과 자기 정욕과 자기 생각과 싸웠던 거예요. он сражался со своей плотью, да, с вожделением плоти своей. 자기 육신이 얼마나 강한지, Настолько плоть его была сильна, 자기 안에 있는 죄성이 얼마나 강한지 가장 잘 알았던 사람이 바울이거든요. именно Павел лучше всех знал, насколько сильна его вот эта натура греха, 그래서 или сущность греха в его теле. 만년에 죽을 때쯤 돼서 내가 죄인 중에 괴수다 Вот поэтому в 그랬잖아요. конце своей жизни, да, он перед смертью он сказал, что я грешный из грешников. 아주 작은 것까지도 민감했던 거예요. То есть он был очень чувствительный даже чему-то очень малому. 그래서 이제 이렇게 얘기를 하는 И 거예요. поэтому он говорит так. 자, 내가 27절에 내가 남에게 전파를 했다. Вот проповедуя 진리를 другим, да, 전하고 복음을 전파했잖아요. он же проповедовал другим людям истину, благую весть. 근데 자기가 도리어 버림이 될까 두려워한다 Он 그랬어요. боялся как бы самому не остаться недостойным, то есть быть брошенным. 내가 한때는 복음을 전했지만 То есть одно время я проповедовал хорошо, 주님 앞에 서는 날까지 동일한 모습이어야 되는데 но до дня встречи с Господом я должен быть таким же, как 처음 всегда. 모습과 나중의 모습이 달라져 버리면 Но если первоначальный вот облик, да, будет отличаться от последнего твоего 여기 облика, 버림이 된다 무슨 что 말이에요? означает самому не остаться недостойным? 그 구원을 잃는다는 말이 아닙니다. Но здесь не имейте в виду, что потеряешь спасение. 하나님께 쓰임을 받지 못한다 그 Это 말이에요. означает, что ты не будешь использован Богом. 즉 실격자가 된다 그 То есть ты 말입니까? будешь недостойным, как бы дисквалифицированным, можем так сказать. 실격자가 돼버리니까 마치 롯과 같이 이 불 가운데서 얻은 구원이 돼버리는 거예요. Дисквалифицирован это как будто ты как Лот потом из-под огня получаешь 아무런 спасение. 상도 못 받는다 그 Но 말이에요. имейте в виду, что никакую награду не получишь. 그래서 우리도 Поэтому и мы, 내가 지금 구원 받았다가 중요한 게 아니, 구원 받은 건 중요하지만 конечно, важно, да, важен тот факт, что ты получил спасение. 우리가 다른 사람에게 끊임없이 권면하잖아요, 복음을. И вот мы другим людям без конца мы советуем послушать также благую весть. 근데 내가 절제하고 있느냐, 목적이 뚜렷하냐, 방향이 뚜렷하느냐 체크해 보라 그 Но 말이에요. нужно при этом проверить, да, вот есть у меня воздержание, насколько у меня четкая цель моей жизни, да, и насколько вот я имею представление о течении моей жизни. 왜냐하면 자기가 하나님께 쓰임이 되고 있느냐, 되지 못하느냐 이것도
생각해 볼 문제예요. Конечно, мы должны задуматься всегда вот над этой проблемой, да, вот Бог использует меня или нет. 그리스도인인데, Вот будучи христианином, 이름은 то 그리스도인인데, есть называется христианином, например, 하나님께 아무런 쓰임이 되고 있지 но 않다면 то, что Бог его абсолютно не использует, 그것이 무가치한 Да. 삶이 아니에요. это и будет как раз жизнь, не имеющая никакой ценности. 그래서 이런 문제들을 신중하게 생각하고 살아가야 된다는 Все же 겁니다. Павел как бы увещевает, чтобы мы всегда думали очень серьезно над этим проблемам и жили. 길지 않은 우리 인생 속에서도요, И даже в нашей короткой жизни 기본적인 일들 혹은 여러 가지 일들을 경험을 하게 되잖아요. мы проходим через самые основные какие-то жизненные опыты, каждый 근데 из нас. 그 시간 속에서 신앙에 대한 나의 태도가 달라지는 것을 혹시 발견하십니까? А вот вы обнаруживаете, да, вот живя в этом жизненном пространстве, да, что ваша духовная жизнь как-то меняется. отношения 이게 ваши. 시간이 지나면서 혹은 상황에 따라서 우리가 굉장히 그 변덕이 좀 심해요. В зависимости от времени, от ситуации, обстоятельств, мы часто бываем очень капризны. 처음에는 Да. 복음을 위해서 모든 것을 내어놓을 것 Все отдать, 같았는데 да, ради благовестия. Вначале. 교회 가운데서 Потом ты находишься в церкви, 교회 생활이 ты 익숙해지면은요, привыкаешь к этой духовной жизни в 이제 церкви. 타성해져요. Все, 타성해. получается уже сила 그럴까? привычки. Да? 그, 예, 뭐, The force of habit. 우사처럼요. Вот как Оза. 우사가 어때요? 익숙해져 Помните Оза, 버렸잖아요. да, до того 언약궤에. привык видеть этот ковчег завета. 그러니까 주의하지를 못했어요. Уже не стал обращать сильное внимание, быть внимательным. 붙잡아서 안 되거든요. Нельзя было дотрагиваться до этого ковчега, 그런데도 но тем не менее, 수레에 싣고 가다가 когда вот на повозку поставили этот 언약궤가 ковчег, 수레에서 떨어질 것 и 같으니까 손으로 ковчег вот наклонился, да, вот это, он раз спокойно взялся за этот ковчег. 그래서 죽였잖아요. И 하나님이 поэтому Бог 징계로. его, как наказание, умертвил его. 우사는 왜 그랬을까? Почему же Оза так поступил? 아무 의식이 없었을 수도 있고 Может быть, он действительно 무의식적으로 그런 행동을 했을 수도 있고. неосознанно он так вот он поступил, да, вот дотронулся. 근데 사실은요. Но фактически 언약궤에 대한 두려움이 없었던 у 거예요. него не было уже никакого страха по отношению к этому ковчегу завета. 왜? 20년 Почему? 동안 우리 집 마당에 있었어요. 20 лет этот ковчег, ящик для 늘 него 보던 거예요. находился во дворе, он каждый день видел этот 그러니까 ящик. 익숙함 И 속에서 когда ты уже привыкаешь ко всему, 항상 익숙함이 우리를 실수하게 합니다. то есть вот эта вот привычка, она ведет нас к ошибке 그리고 часто, 뭔가 всегда. 익숙해지면은요. То есть когда человек привыкает к чему-то, 그 신앙생활이라는 마음의 태도도 변화가 오기 시작합니다. и тогда вот в духовной жизни тоже происходят какие-то уже перемены в худшую сторону. 그래서 여기 이제 복음을 전하는 사람들뿐만 아니라 Это касается не только тех, которые являются причастниками благовестия, 모든 그리스도인들이 요 말씀에 조금 주의할 а 필요가 всех 있어요. христиан, да, всех христианам стоит, наверное, обратить внимание на эти слова Павла. 말씀을 통해서 스스로 깨어나지 않으면 Пока мы сами, да, не пробудимся через слово, 일상에 반복되는 생활 속에서 의식이 없어져요. то есть вот это мы теряем какое-то вот сознание того, что мы живем в духовной жизни, вот это осознанно. 생각이 То 없어지거든요. есть человек не перестает думать о том, что 그냥 흘러가는 대로 인생 되어지는 대로 살아요. 늘 반복하면서. каждый день повторяется эта жизнь, да, и ты живешь по течению этой жизни. 그러니까 역사가 잦아들기 시작해요. И поэтому все 잦아들어요. меньше и меньше будет уже действий Бога в твоей жизни. 주님이 사용 안 해버려요. А в итоге потом Бог не использует тебя. 성경에는 А в Библии ведь 처음에 귀하게 사용하였다가 были личности, которых Бог сильно, то есть драгоценным образом вначале использовал, 하나님께 버림이 된 자, а 버리운 потом 자들이 в 있어요. итоге были оставлены Богом. 구원받지 않았다 그 말이 아니라 Здесь не говорится о том, что они не получили спасения. 하나님의 사람들이었는데 Они были Божьими людьми, но 아무짝에도 쓸모없이 버려져 они 버려요. ни на что были негодные, поэтому Бог их оставляет. 가장 그 대표적인 И 사람이 самый такой 사울이잖아요. яркий 사울. пример – это царь Саул. Так? 사울을 첫 번째 왕으로 세웠으니까 얼마나 Да, это ж такая 영광스럽습니까? слава была для Саула, да он был первым царем Израиля. 근데 사도행전 13장에 보면은 Но в 13 главе книги Деяний мы читаем, 사울을 왕의 자리에서 패하고 что он уже не сдвинул с царского трона этого Саула, 양치는 목장에서 다윗을 들어서 왕을 а 세우잖아요. поставил
Давида, да, который был, в общем-то, пастухом овец, и он становится царем. 사울이 얼마나 겸손한 사람이었어요. Ведь Саул вначале был очень скромным человеком, 사실 사울은 смиренным. 키도 크고 인물도 아주 뛰어난 사람이거든요. Прекрасного вида, внешнего вида он был, да, высокорослый, красавец был. 처음 하나님께 부름을 받았을 때 И когда в самом начале Бог его призывал, 부끄러워가지고 ему было стыдно, стеснялся он, да, 행구 사이에 숨어 что 있었다고 спрятался под 그랬거든요. обозом, да. 얼마나 겸손한 태도예요. Настолько он был смиренным тогда. 근데 하나님께 버림을 받기 직전에 Но до того буквально, как быть брошен, оставленным Богом, 자기를 위해서 기념비를 он 세워요. поставил себе памятник, себе поставил. 이거 참 이상하죠. Странно, да, очень. 시간이 지났는데 Проходит время, 하나님을 위해서 기념비를 세우는 게 아니라 자기의 업적을 기리기 위해서 기념비를 딱 세운단 말이에요. то есть вместо того, чтобы поставить на самом деле памятник Богу, он ставит вот этот вот памятник, чтобы вот написать о всех своих достижениях там. 처음에는 하나님의 영광을 두려워했어요. Вначале он все же боялся славы Божией. 근데 마지막에는 А уже 버리기 в 직전에는 конце буквально как быть оставленным 자기 영광만 перед тем. Он думал только о своей славе, хотел возвыситься. 전혀 다른 모습으로 То есть 바뀌어버린 거예요. совершенно он становится другим человеком. Да, вот так 실격자가 меняется. 돼버린 거예요. То есть он 실격자. стал уже все ненужным для Бога, 그래서 버림이 돼버린 и 거잖아요. поэтому Бог его оставляет. 그 자리에 이제 다윗이 И вместо него становится, 왕이 되는데 встает царь Давид. 내가 이새의 아들 다윗을 만나니 내 Увидел я 마음에 сына 합한 Исеева, 자다. он пришелся по сердцу моему. 하나님 마음에 참 합당했다 그 Насколько Давид 말이거든요. пришелся по сердцу Бога. 그래서 하나님이 다윗을 쓰시는 И 거고 поэтому Бог использовал Давида. 다윗을 통해서 구세주 메시아 예수 그리스도께서 오시는 데까지 사용하시잖아요. Использовал до того, что вот от колена Давидова приходит к нам Мессия, сам Господь Иисус 그리고 Христос. 다윗의 쓰임이 지금까지도 계속되고 있잖아요. И до сих пор вот Давид вот используется и сейчас. Вот, да? 한 사람의 생애를 자세하게 적어놓은 사람은 거의 없어요, 성경에. Вот в Библии нет такого, чтобы да, вот об одном человеке, о его жизни подробно так было описано. 근데 다윗에 대해서만큼은 성경에 자세하게 그의 생애가 기록이 되어 Насколько 있잖아요. подробно описана вся его жизнь от начала до конца. 왜 그랬을까요? А почему так Бог сделал? 다윗을 하나님이 우리에게 모델로 실물 교훈으로 제시를 하는 거예요. Потому что Бог, да, представил нам Давида как наглядный пример, как модель для нас. 죽는 순간까지 하나님께 쓰임을 Что 받았고 до конца вот его жизни он был использован Богом. 그의 인생은 성경 속에 자세히 Его 기록되었고 жизнь очень подробно описана в Библии. 지금 И сейчас- 2000년이 지난 지금도 우리는 그 И 다윗을 до 보고 сих пор, 있잖아요. да, уже 2000 лет больше прошло, мы все читаем о Давиде. 그러니까 사울과 다윗의 결과는 인생의 말년은 완전히 То есть мы видим, 달라요. насколько отличается, да, конец жизни у Саула и Давида. 그래서 성경에서 사울과 다윗을 비교해서 보면 많은 교훈을 얻을 수가 И много мы 있는데 можем научиться, да, на примере Саула и Давида, вот когда сравниваем их. 다윗은 끝까지 쓰임을 받고 영광스러운 존재가 됐고 То есть Давид до конца был использован, стал очень славным пред Богом. 사울은 한때 쓰임을 받았지만 А Саул вначале, да, он был использован 결국 Богом. 하나님께 버리움이 В итоге 됐어요. он был оставлен Богом, 전혀 쓰임을 받지 못했다. что совершенно уже не был использован Богом. 그래서 죽을 때도 징계로 죽는 И 거예요. когда умирает, он как наказание, да, приходит к нему смерть. 얼마나 비참하게 Насколько 죽습니까? жалко, несчастной смертью он умирает. 아들들하고 뱃산 성벽에 딱 그 시체가 박혀가지고 있는 이런 비참한 죽음을 당하잖아요. Вот такая смерть, да, что когда тела вот его сыновей и его там, они прям на стене там висели. 우리 구원받은 사람도 Поэтому и мы, спасенные люди, 전혀 쓰임이 되지 않을 수가 있어요. может быть, да, такой момент, что вообще не будем использованы Богом. 그래서 이런 말씀을 만나면 마음에 두려움이 좀 Поэтому все же 생겨요. нам должно быть немножко страшновато, когда мы читаем вот такие 내가 지금 эпизоды. Да? 하나님께 정상적으로 쓰임을 받고 Вот, 있는가? Бог меня нормальным образом сейчас использует. 뭐 쓰임을 받는다는 게 무슨 교회에서 어떤 일을 맡아야만 되고 목사가 되어야 되고 이 말을 하는 게 아닙니다. Когда мы говорим про это, здесь не имеется в виду, что непременно ты должен служить церкви, должен быть пастором, служителем. Нет. 거듭난 사람이 교회 가운데 참여하고 있으면 Когда рожденный свыше человек становится участником, причастником Церкви Божией, 하나님이 то Бог 그 상태에서 단 한 사람도 빠짐없이 어떤 용도로든 쓰시고 계신다는 걸 아셔야 됩니다. 어떤 А мы должны 용도로든. знать, что Бог, да, любого человека такого, да, рожденного свыше, Бог хоть какой-то большой или малой степени, Он использует их в церкви.
내가 어떻게 쓰이고 있는지 몰라도 하나님이 사용하셔요. Даже если я не буду сам осознавать, как меня Бог использует, но тем не менее Бог использует. 다만 주의할 것은 Единственное, на что обратить внимание, 사울처럼 쓰임을 받으면 안 ни 되는 в коем 거예요. случае 사울처럼. не должно быть использовано как Саул когда-то. 그러니까 교회 안에서도요. Поэтому и внутри церкви 그 안 좋은 예로 그 사용 사람들 눈에 비춰지고 그렇게 사용이 되면 안 된다 그 말이에요. мы не должны стать плохим примером, да, вот как Бог использует, допустим. 그래서 여기 Мы не должны быть плохим примером. 내가 남에게 전파한 후에 도리어 버림이 될까 두려워한다. То есть, дабы проповедуя другим, самому не остаться недостойным. Этого боялся Павел. 그 바울 사도는 Апостол Павел 자신이 하나님의 일꾼으로 실격자가 될까 두려워했다. очень боялся как бы не быть оставленным Богом, да, как Божий служитель. 즉 조심했다 그 То 말이에요. есть был 조심했다. осторожен он был в этом 그래서 плане. 끝까지 하나님 일꾼으로 자기에게 맡겨진 사역을 위해서 자기 몸을 쳐서 복종을 시킨 거예요. И для того, чтобы Бог до конца его использовал как служителя Божьего, да, он даже усмирял и порабощал тело свое. 그 성경에 한때 쓰임을 받았지만 실격자가 된 사람이 많이 И в 있어요. Библии много таких личностей, да. Некоторое время они были использованы Богом, а потом все, Бог их оставляет, 반대로 становится недостойными. 끝까지 귀하게 쓰임을 받은 사람들도 적지 않습니다. И наоборот, есть немало таких примеров, которые до конца были использованы Богом. 그러니까 성경에서 하나님의 백성들 중에서 버림이 된다라는 것은 아주 중요한 주제 중에 하나가 돼요. 버림이 Поэтому 된다. быть оставленным, да, в Библии, когда мы читаем, это становится одним из таких очень серьезных проблем или вопросов, или тем. 자, 그래서 버림이 된다라는 것에 대해서 조금 생각을 해보려고 И 해요. вот сегодня давайте подумаем еще немножко, вот что такое остаться недостойным. 하나님이 왜 이들을 불신자들 있잖아요. Вот бывают такие неверующие люди, 이 да? 사람들은 영원히 버림을 받아요. Они навечно оставлены Богом. 지옥에 То 버립니다. есть это означает, что они будут наказаны в аду. 하나님이 왜 이들을 А 버리실까? вот почему Бог этих людей оставляет? За 그들이 что? 먼저 하나님을 버렸기 때문이에요. Потому что они сами первые оставили Бога. 그래서 하나님을 버리는 사람은 하나님도 그 사람을 Поэтому 버립니다. кто оставляет Бога, да, и Бог этого человека оставляет. 그래서 고린도후서 13장 5절에 보면은 Поэтому 2 Коринфянам 13 главе 5 стихе 교회에 하는 얘기예요. 교회에. речь идет о церкви. 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 Испытывайте самих себя, 너희 верили ли 자신을 вы, 확증하라. самих себя исследуйте. 누구한테 한 말이에요? Кому эти слова обращены? 불신자들한테 하는 말이 Ни в 아니에요. коем случае не к неверующим. 곡식과 Вот если взять зерно полное, 곡식과 가라지가 함께 자라는 거예요. вот когда пшеница 불행하게도. и плевел, да, к несчастью, вот они вместе растут на одном поле. 밀밭도 마찬가지일 Это 거예요. касается и поля пшеницы, допустим. 가라지도 같이 자라는 Там 거예요. тоже же бывают плевелы, сорняки. 얼른 보면은 구별이 쉽지가 На первый 않아요. взгляд, да, вот очень трудно различить. 주님의 교회도 И это 마찬가지예요. касается Церкви Божией, 함께 섞여 있습니다. когда мы все смешаны. 물론 대다수가 구원받은 Конечно, 사람이지요. большинство людей это спасенные люди, 하나님의 교회는요. а Церковь Божья, 근데 이 땅에 있는 동안에는요. правда, находясь на этой земле, мы еще, 가라지도 섞여 있고요. с нами смешиваются и плевелы. 그 다음에 이미 버리움을 받았는데도 그것조차 모르면서 사는 사람도 있어요. И есть такие люди, которые уже остались недостойными, Бог их не использует, но они сами этого не понимают, еще находятся с нами. 그래서 1차적으로 смешавшись. 불신자들을 버리신다. Итак, в первую очередь оставляет неверующий Бог. 그래서 로마서 1장도 그 사실을 얘기를 하고 있고 Об этом факте говорит, кстати, и 1 глава к римлянам. 그 다음에 마태복음 13장에 그 가라지 비유 И также 나오잖아요. вот притча, да, о плевелах и пшенице, Матфея 13 главе. 아니 알곡을 뿌렸는데 가라지가 Да, 자라고 있는 посадили 거예요. пшеницу, а тут плевелы выросли. 어떡할까요? 가라지 뽑아버릴까요? И что, нужно вырвать эти все плевелы? 주님 뭐라고 И что же 얘기하셨어요? говорит Господь? 가만 Нет, 두어라. оставьте, 가만 두어라. не трогайте 왜? их. 가라지 Почему? 뽑다가 Потому 곡식 что 알곡까지 뽑을 수 있기 Вырывая 때문에. пшеницу, вы можете заодно вырвать и пшеницу. Вырывая плевелы, можете вырвать и 근데 пшеницу. 추수 때는요. А во время жатвы уже 가라지는 뽑아서 불에 плевелы 던져놓은 соберут, 거예요. уже все их бросают в огонь.
자, 그래서 분명하게 가라지는 있다. Поэтому 불행하지만 четко, к несчастью, но плевелы есть. 우리 가운데 한 사람도 없기를 바라지만 가라지는 분명하게 있다고 Конечно, 성경은 мы так 얘기합니다. желаем, что среди нас не было этих плевел, но, к сожалению, Библия говорит о том, что есть эти плевелы. 더 기가 막힌 거는요. А что еще более потрясающее, 마태복음 15장 от 한번 Матфея, 봐보세요. 15 глава. 마태복음 15장 15 глава от Матфея, 13절에서 14절입니다. 13 и 14 стихи. 15 глава от Матфея, стихи 13 и 14. Читаем? Он же сказал в ответ: «Всякое растение, которое не Отец мой Небесный насадил, искоренится. Оставьте их, они слепые вожди слепых. А если слепой ведет слепого, то оба упадут в яму». 하나님이 심지 않은 것은 다 결국은 뽑히게 되는데 То, что Бог не посадил, в итоге все это искоренится, вырвется. 지금은 잠시 놔둘 수도 있다 그 말이에요. Сейчас на некоторое время можно оставить. 근데 저희는 소경이 되어서 Но они 소경을 인도하는 자로다. слепые, вожди слепых. 소경이 소경을 인도하면 둘 다 А если 구덩이에 слепой 빠지지 ведет слепого, 않겠느냐. то ведь оба упадут в яму. 누구에게 한 말이에요? Кому обращены эти слова? 인도자들 중에서 소경이 있다는 얘기잖아요. Имейте в виду, что среди вождей есть слепые. 우리 시대는요. В наше время 소경된 인도자인지 아닌지 별로 구별을 잘 안 해요. почему-то сильно не различают сами люди, да, вот этот вождь слепой или не слепой. 목사다, Это 신부다 пастор, 그러면은요. священник, значит, 그냥 이 사람들은 우리하고 다른 사람이라고 생각을 스스로 하는 거예요. сами думают, да, что о, эти люди отличаются от нас. 대부분 그들은 옳은 말을 할 것이다라고 이렇게 То 생각하기 есть 아주 очень 쉬워요. легко им думать, да, что в основном-то они будут говорить всегда правильные слова. 자, 예수님 당시에 А во времена Иисуса 하나님을 믿었는데 были люди, которые веровали в Бога. 소경된 인도자가 누구예요? А вот вожди слепые, это кто? 바리새인, Фарисеи были, 서기관, книжники, 그렇죠? так ведь, 제사장들 священники. 다 소경이었어요. Они все были 그들은 слепые. 백성들을 인도했는데 Они вели-то народ, 복음을 모르고 있잖아요. но они не знали о Евангелии, о благой 그러니까 вести. 율법에 사로잡히게 То 만들었어요. есть, чтобы они делали так, что вот народ держался только за законы. 선한 행위로 하나님께 갈 수 있을 것처럼 가르치는 거. То есть учили, 그렇게 да, 생각한 거니까. что благодаря совершению добрых дел ты войдешь в Царство 근데 이 Небесное. 사람들이 얼마나 율법을 깊이 연구합니까? Но насколько, тем не менее, эти люди глубоко исследовали законы. 서기관들은 при 또 этом. 성경을 얼마나 А 연구합니까? книжники, как они исследовали Писание, Библию? Книжники. 그런데 소경된 인도자예요. Но эти были вожди слепые. 지식은 То 충만했는데 есть знаний было предостаточно. 방향도 잘못됐고 Но и направление 목적도 было неправильно, 잘못됐고 и цель была неправильна. 사람을 하나도 건지지를 Ни одного 못하잖아요. человека не могли спасти. 율법에 묶어두는 거잖아요. Наоборот, связывали их 그래서 законами. 더욱더 심하게 종노릇하게 된다 그 И 말이에요. еще все больше и больше они все раболепствовали. 그래서 소경된 인도자 Итак, вожди слепые. 이 시대에도 그대로 하나님이 내버려두고 계십니다. И в наше время, да, Бог видит это все, но пока оставляет их. 왜 А 내버려둘까요? почему Он оставляет их, не обращая 소경된 внимания? 인도자를 왜 하나님이 안 걸러내고 왜 내버려 Вот 두시느냐 그 почему Бог 말이에요. оставляет в покое вот этих слепых вождей? Почему их не вытаскивает из среды 기독교 людей? 세계 속에서도 Вот если взять мир христианства, 여기서 이런 기적이 나타났다, 저기서 저런 이적이 나타났다라는 소문을 많이 мы 듣잖아요. много слышим, да, что вот там-то чудо произошло, там чудо произошло. 시대적으로 말씀을 통해서 역사하는 시대임에도 불구하고 Несмотря на то, что в эту эпоху сейчас идет действие слова, 왜 하나님이 그런 것들을 허용하시느냐 그 отчего же 말이에요. Бог допускает все это тогда? Вопрос. Почему допускает? 사단이 역사합니까? 역사하지 Вот 않습니까? сатана действует или не действует сейчас? Есть действие сатаны? 모르세요? Не знаете, да? Есть. Есть. 그렇죠. 역사하고 있잖아요. Конечно, он действует, сатана. 역사가 끝날 때까지 До окончания истории этого мира. 하나님이 왜 그러셔요? А почему же Бог допускает? 보세요. Вот смотрите. 사단을 풀어두시고 Он развязал сейчас сатану, 말씀이 역사하는 시대인데 이적을
행하는 것들을 내버려 두시고 И почему, вот, несмотря на то, что сейчас время действия слова, он допускает, чтобы совершались чудеса, 진리의 말씀이 전해져야 되는데 소경된 인도자들이 앞장서 있고 하는 걸 왜 허용하냐고요. вот почему Бог допускает, вместо того, чтобы проповедовать истину слова, он допускает, что вот сейчас вот эти слепые вожди ведут их. 왜 그럴까요? Почему так Бог допускает? 내가 하나님이면 다 치워버리는데. Вот если бы я на месте Бога всех бы вырвал их и искоренил бы их, да? 이런 것들이 그리스도인을 참 곤란하게 당혹스럽게 И ведь на 만들잖아요. самом деле вот это вот, не дает это все житья вот христианам. 이거 이제 일종의 하나님의 허락하심이라고 하는데 С одной стороны, мы говорим, что это Бог допускает. 우리의 마음이 어떠한지 그런 것들로 Тем 시험하시는 самым Бог 것이요. испытывает наши сердца. Вот как мы относимся ко всему этому. 진리를 사모하는 사람은 Человек, любящий истину, 그쪽으로 안 끌려가는 겁니다. он не будет, быть, увлекаться вот этим 근데 чудесами. 누가 끌려가요? А кто увлекается этим чудесами? 진리를 사모하지 않는 사람들이 Те 끌려가는 в итоге, 거예요. которые не любят, не стремятся к истине. 하나님이 사람을 그렇게 딱 Вот таким 구별하십니다. образом Бог разделяет 그 людей. 일을 지금도 계속 하고 И до сих пор 계셔요. эта работа идет. 그 증거예요, 증거. И есть 내가 진리를 свидетельство. 사모하지 않는다는 증거. Тем самым свидетельство, что я доказываю, что я не люблю истину. 심판대 앞에 서가지고 А потом предстану перед судом 내가 하나님을 Христовым 믿습니다. и буду говорить, 믿었습니다. я веровал в Бога. 열심히 이런 저런 것도 했다고 백날 И 얘기해봤자 как бы сто раз не утверждал, что я совершал вот это чудо, то чудо. 하나님이 입술로는 나를 존경하되 Бог скажет, да, ты устами меня уважал, 행위는 나에게서 멀다. почитал, но делами ты был далеко от 하나님 меня. 그게 무슨 И 말씀이십니까? когда спрашивали, Господь, что ты здесь имеешь в виду? 증거가 있으십니까? Есть ли доказательства? 나는 그런 마음이 아니었습니다. Не, у меня не было такое сердце. 증거가 있냐고 물을 때 뭘 Вот, 끄집어내겠습니까? допустим, вас Бог спросит, есть доказательства, что вы можете представить? 너 소경된 인도자를 А 따라갔잖아. ты же следовал за слепым вождем. 너는 이적과 Да. 같은 신비한 것들을 Ты 따라갔잖아. увлекался всякими чудесами, что-то там за мистикой бегал. 이런 것들이 명백한 증거가 될 거예요. И это будет 명백한 как раз 증거. четким доказательством потом. 그래서 하나님은 심판대 앞에서 얼마든지 그래서- 하나님을 떠난 우리를 증거할 수 있으십니다. Бог сколько угодно может доказать, перед судилищем, как мы его оставляли. 그래서 우리 은혜 시대에 살지만은요. Да, мы сейчас живем во время благодати. 결국 구원받지 못한 사람은 버리십니다. И в итоге человек, не получивший спасения, будет оставлен Богом. 히브리서 6장. К Евреям 6 глава. Евреям, глава 6, 6장 7절 8절입니다. 7-8 стихи, страница 266. 7장 7절 8절 같이 읽어보죠. Читаем 7-8 стихи. «Земля, пившая многократно, сходящий на нее дождь и предотвращающая зла, полезны тем, для которых и возделывается, получает благословение от Бога. А производящая тернии и волчцы негодна и близка к проклятию, которого конец сожжения». 땅에 자주 내리는 비는 하나님의 말씀을 얘기하는 거예요. Многократно сходящий дождь на землю, здесь имеется в виду Слово Божие. 자, 말씀을 듣고 То есть человек услышал Слово, 그 말씀에 순종하는 것이 합당한 채소를 내는 거예요. и когда он проявляет послушание, тем самым он производит полезный зла. 근데 말씀을 들었는데 Или, допустим, слушая Слово, 가시와 엉겅퀴를 내는 거예요. но вместо вот этого злака он производит терни и волчцы. 그러니까 결국은 어떤 열매를 맺느냐가 중요한 Поэтому 거예요. при этом, конечно, очень важно, какой плод будет. 그래서 가시와 엉겅퀴를 내면 이 사람들은 버림이 되고 Производящие терни и волчцы, они 결국은 негодны, 불사름이 된다는 близку к 얘기잖아요. проклятию, то есть конец которого сожжение. 자, 그러니까 그 앞에 사람들 한번 И 봐보세요. поэтому посмотрите на людей, которые до этого описаны. 4절, 5절 보면요. 4-5 стихи. 한 번, 예, Читай. «Ибо невозможно однажды просвещенных и вкусивших дара небесного, и соделавшихся причастниками Духа Святого, и вкусивших глагола Божия и сил будущего века». И, ну ладно. 예, 이 사람들은 이렇게 하나님의 은혜를 막 봤어요. Вот эти люди, они вкусили как раз благодать Божию. 근데 어떤 열매를 Но 냈어요? какие плоды при этом принесли? Вот.
타락했다 그랬잖아요. Пали, было падение у них. 타락했다면 좋은 열매를 내지 못했다, 가시와 엉겅퀴를 냈다 그 말이에요. Когда говорим о падении, здесь имеется в виду, что не могли принести вот злак, да, то есть произрасти злак, вместо этого произрос 근데 이 사람들이 더 심각하게 문제가 된 게 뭐예요? тернии волчьи. А почему у них как раз была наиболее серьезная проблема? 타락을 했는데 То есть было падение, 이 사람들은 회개를 할 수가 없어요. но вот эти люди не могли уже покаяться. 왜? Почему? 하나님의 아들을 부인하는 쪽으로 Почему? 타락해버렸거든요. Потому что у них было падение такое, что они стали отрицать Сына Божьего. 즉 예수가 그리스도라는 것을 부인하는 쪽으로 타락해버린 То есть 거잖아요. такое падение было, что стали отрицать, что Иисус есть Сам. 이런 사람들은 회개할 기회가 더 이상 없어요. И поэтому у этих людей больше не будет шанса на 자, покаяние. 문제는 그 사람들이 동일하게 구원받은 사람들이 받은 은혜에 동일하게 다 참여했다는 거예요. Но проблема в том, что они также были причастниками благодати Божией, да, тоже получали, как и спасенные люди. 그런데 지옥이에요. Но 불사름이에요. в итоге их ожидает сожжение, ад. 왜? А почему? 가시와 엉겅퀴를 냈기 А 때문에. потому что производили тернии и 그래서 волчцы. 이런 말씀들은요, 뭐 받을 사람 애정됐다는 말을 사정없이 깨뜨립니다. Поэтому вот эти слова, они как раз сбивают вот эту теорию, что Бог предопределил людей на получение спасения. 하나님의 선택과 애정은 하나님의 행위예요. 하나님의 행위. То есть вот это вот предопределение Божие, да, как раз предузнание, это все относится к делам Божьим. Это Божие, чисто его прерогатива Божья. 하나님의 행위에 대해서 И когда вот о делах Божьих, 사람이 어떻게 반응하느냐, как человек будет реагировать, 거기에 따라서 운명이 결정이 되는 거예요. от этого будет зависеть судьба его, так ведь? 여기 똑같이 비가 То 내렸는데 же самое, дождь одинаково шел. 어떤 땅은 채소를 냈어요. То есть, ну какая-то земля производит зла, 이 반응이잖아요. 인간의 반응. это же человеческая как раз реакция. 그 어떤 땅은 가시와 엉겅퀴를 А 냈어요. другая земля произвела тернии и волчцы. 자, 애정이 안 돼서 이렇게 된 게 아니고 И это все происходит не от того, что они не были предопределены Богом, 하나님의 행위에 대해서 반응을 어떻게 했느냐에 따라 а все 달라져 버리는 зависело от 거예요. того, как они отреагировали на Божьи дела. 그러니까 애정 때문에 멸망하는 사람 없어요. Нет такого, чтобы человек из-за того, что не был предопределен, его ожидает погибель. 왜 멸망해요? А чего, тем не менее, погибает? 하나님의 애정에 대해서 어떻게 반응했느냐가 문제거든요. Вопрос тут как раз о том, как он отреагировал на предопределение Божие. 자, 이게 오해가 있을까 봐서 Как бы не было тут ошибки. 여기서 지금 말하는 사람들은 누구한테 한 말이에요, 이거? Вот эти слова, да, каких людей касаются, чьи, кому 이거 обращены эти слова? 히브리서잖아요. Послание, во-первых, к евреям. Да? 히브리 사람들한테 지금 한 То 말이에요, есть эти 이게. слова Павел говорит евреям. 왜냐하면은요, Почему? 여기 6절에 힌트가 있어요. В 6 стихе есть подсказка. 이렇게 모든 것을 맛보고 타락한 자는 다시 새롭게 해서 회개 안 된다. И отпадших опять обновлять покаянием, то есть не получится. 구원받은 사람이 죄를 지으면 다시는 뭐 회개를 못해. 지옥 가 그 말이 아니에요, И здесь не 지금. имеется в виду, если спасенный человек будет грешить, если все, он не сможет не покаяться, пойдет в ад, вообще 그래서 не 구원을 будет. 이룰 수 있다는 사람들이 이제 이런 거를 근거로 얘기를 하거든요. Но те, которые настаивают на том, что спасение можно потерять, они вот как раз берут за основание вот эти стихи. И 근데 начинают. 자세하게 주의 깊게 읽지 않으니까 그런 말을 하는 А почему 거예요. они приходят к такому выводу? Потому что внимательно не читают. 유대인들에게 하는 얘기예요. Эти слова обращены евреям 6절에 в 보면은요. 6 стихе. 왜 이들이 새롭게 회개할 수 없느냐? Почему они не смогут уже обновляться покаянием? 자기가 Потому 하나님의 что 아들을 Они снова 다시 십자가에 못 박았다. распинают себе 자, Сына 여기 Божия. 다시가 뭐예요? 다시. Почему означает снова? 여기 написано? 스노바라는 단어가 중요해요. Очень важно здесь слово снова. 여러분들이 십자가에 예수님 못 박았습니까? Вы что, распинали Иисуса Христа на кресте? 우리는 못 박은 적 없어요. Мы никогда этим не занимались. 누가 못 А 박았어요? кто распял? 유대인들이 못 이удеи. 박았어요. Поэтому вот эти снова, это относится к иудеям. 그리고 그 예수 그리스도의 복음에 대해서 또 들었는데 И потом они слышали благую весть о Христе, 안 받아들여요. не приняли. 너희가 다시 예수를 십자가에 못 박았다. 다시. Поэтому, говорят, вы опять распинаете Сына на 이건 кресте. 유대인만 할 수 있는 일이에요. Это только иудеи могли сделать. 이해되셨죠? Понятно, да? 이거는 구원을 잃는다는 말이 전혀 Да, не надо 아닙니다. вообще на основе этого стиха говорить о том, что можно потерять спасение или нет. 그래서 6장의 권면이 뭐냐면은요. Поэтому 6 глава, она что рекомендует нам? 6장 1절에 В 1 стихе. 그러니까
우리가 그리스도의 도의 초보를 버리고 Посему, оставив начатки учения Христова, 2절 끝에 и в 보면은요. конце 2 стиха, 완전한 데 나아갈지니라. нет, и поспешим к совершенству, у нас в 1 стихе. 예, 예. Поспешим к совершенству. 자, 이게 무슨 말이에요? Это о чем идет речь? 도의 초보가 뭐예요? Во-первых, начатки учения, что означает? 율법을 얘기하는 거, Речь идет о 율법. законе. 율법에 속한 것들. Все, что относится к закону. 이런 거 버리고 Оставили все это. 완전한 데 나아가라. Поспешим к совершенству. 완전한 것이 뭐예요? А что означает совершенство? 복음, 예수 그리스도한테 나아가야지 너희는 구원받는다 그 Иисус 말이에요. Христос, благая весть о нем. Вот, и придешь к этому, тогда получишь спасение. 그래서 5절, 히브리서 1장부터 5절까지는요. Поэтому к евреям с 1 по 5 главы 구약적인 것들을 계속 언급을 하는 거예요. там постоянно идет ссылка, упоминается о Ветхом Завете. 천사를 따를래 예수 За кем 그리스도를 последуете? 따를래. За ангелами или Христом? 모세를 따라갈래 예수 그리스도를 За Моисеем или 따를래. Иисусом 구약의 последуете? 제사장 따라갈래 아니면은 예수 그리스도 따라갈래. Последуйте за ветхозаветным священником, либо за Христом все же. 그런 건 전부 다 И все 초보다 그 это 말이에요. 또 относится к 모세라든가 начаткам 뭐 учения. 천사라 다 이런 건 초보다 그 말이에요. Моисей и ангелы, все это относится к начаткам учения. 완전하신 예수 그리스도를 붙잡아야만 구원 얻는 А нужно 것이다. держаться за совершенство, за Иисуса Христа, вот тогда получишь спасение. 그 얘기를 하는 거예요. Вот об этом идет речь. 왜냐하면 Почему? 히브리 사람 중에 구원받은 사람들이 있었는데 Среди евреев были спасенные люди, 율법을 주장하는 사람들이 그 안에서 но 생기니까 среди них возникали люди, которые настаивали на значимости также законов, 흔들리는 사람들이 и 있었고 были люди, 흔들리는 которые 사람들. расшатывались в вере. 그래서 그 사람들을 붙잡아주기 위해서 И 지금 нужно 이런 было 말을 вот 하는 так их 거예요. поставить правильно, вот поэтому Павел говорит эти слова. 그래서 5장까지를 배경으로 이 6장의 얘기를 지금 하고 있는 겁니다. Поэтому, чтобы понять 6 главу, мы должны хорошо знать, на фоне чего говорится, да, с 1 по 5 главы знать. 그래서 지금 은혜 시대지만은 구원받지 못한 사람은 버립니다. Сейчас время благодати, нужно воспользоваться, но так, кто не получает спасение, будет оставлен. 노아 홍수 때도요. Также во времена Ноя потопа, 패역한 사람들은 다 버렸어요. вот были такие люди, которые шли против, да, они были все оставлены. 방주에 8만 들어가서 살았잖아요. Только 8 человек из семьи Ноя вошли в 여러분, 그러면 ковчег и 그때에 вышли. 하나님을 부르는 사람이 8만 Ну 있었겠어요? как вы думаете, в то время было среди тех, которые призывали имя Бога, были только 8 человек? 그렇지 않아요. Нет. 홍수로 죽은 사람 중에는 Среди тех, кто погиб из-за потопа, 하나님의 백성들도 있었어요. были также из Божьего народа люди. 근데 Но 홍수로 징계받아 죽은 Бог 거예요. наказал их этим потопом, они погибли. 왜? Почему? 그들은 구별되지 않았어요. Потому что они не отделились. 세상과 오히려 혼합되었고 하나가 Наоборот, 되었기 때문에 смешались с 그러거든요. этим миром, жили в единодушии с этим миром. 그래서 노아 때 구원받은 사람은 노아 8명만 있다 그렇게 말하면 안 돼요. Поэтому неправильно, если будем говорить, что во времена Ноя только 8 человек из семьи Ноя получили спасение. 8뿐만 아니라 Не только 8. 하나님을 믿던 사람들이 있었어요. Были люди, верующие в 다만 Бога. 그 행위가 잘못됐어요. Только вот дела их были 그래서 неправильные. 베드로전서 3장에 Поэтому 1 Петра 3 главе 이 사람들을 옥에 가두어뒀다 그랬잖아요. написано, 옥에 что они, эти 가두어뒀다. люди оказались в темнице. 그 찜리자는 지옥이 아니에요. Здесь не имеется в виду ад какой-то. 홍수 때에 Просто во времена потопа 죽었던 징계로 죽었던 의인들의 영이 가 있는 곳이에요. праведных людей, которые погибли, как Бог их наказал, вот это, они оказались в этой темнице. 그래서 예수님이 돌아가시고 Когда Иисус умер, поэтому 가셔서 Он спустился в эту 그들한테 темницу 복음 전한 и 거예요. проповедовал им, да? 너희 죄 깨끗이 다 사했다는 거 선포 다시 То 하는 есть Он еще 거예요. раз провозгласил, что ваши грехи очищены. 이게 이제 полностью. 베드로전서 3장 4장에 조금 어렵게 느껴지는 구절들이거든요. Ну, как раз 3-4 глава, вот 1 Петра, там, когда читаешь, там сначала не все понятно. 성경 보면은요. Но читая Библию, 아담이 하나님께 불순종했잖아요. вот когда Адам проявил непослушание Богу, 그 다음 세대 사람들이 а 어땠을까요? потом последующие потомки после Адама, что с ними было? 다 하나님 떠납니다. Все они оставляют Бога. 놀라워요. Это просто удивительно. 이게 죄성이라는 Вот что 거는요. такое греховная сущность, да? 정말로 놀라운 Это 거예요. самая страшная вещь. Она... 왜냐하면 성경에 이렇게 나와 있잖아요. Почему? Потому что в Библии написано, 창세기 보면은요. Бытие, 창세기 4장에 보면은 4 главе Бытия, 26절입니다. 26 стих.
셋도 아들을 낳고 Также у Сифа родился сын, 이름을 에노스라고 и 했다. нарек ему имя Енос. 그때의 Вот 사람들이 тогда начали призывать 비로소 여호와의 이름을 불렀다. имя Господь. Только тогда начали призывать имя Господа. 그럼 아들 낳기 전까지는요? Хорошо, а до того, как родился сын этот, что до этого не призывали, 다 하나님 떠난 거예요. они все оставили тогда Бога. 네, 아벨이 죽었고 Во-первых, Авель уже умер. 가인의 후손들이 이제 쭉 번성해 Потомки 갔잖아요. Каина стали процветать там, размножаться. 그러니까 에노스가 셋이 에노스라는 아들을 낳을 때까지 아무도 하나님 이름 안 불렀다는 То есть 얘기잖아요. до того момента, как у Сифа родился Енос, это означает, что никто не призывал имя Господне. 여러분 타락이라는 거는요 Вы знаете, когда мы говорим о падении, 급진적이에요. оно 급진적. бывает стремительным, это падение. 굉장히 광범위하게 퍼져나가는 거예요. Стремительным и расширяется, распространяется сильно 이미 сразу. 아담이 살아있는 요 시대에 전부 다 배도한 거거든요. То есть уже во времена уже Адама, еще когда был жив, да, уже все они стали изменять 하나님 다 Богу, 떠났어요. оставили Бога. 그 적은 기간이 И это 아니거든요. был не маленький какой-то срок. 거기 뭐 연대 보면은 대략 알 수 Ну, если 있을 거예요. посмотреть на хронологии, примерно будем 거기 знать. 한번 창세기가 나이 나오잖아요. Вот возраст же указывается бытие. 자, 아담이 Адам, 자 여기 4절에 보면은 잠깐만요. 셋은 105세에 에노스를 낳았다 그랬죠. вот видите, 7절에 5장 7절에 в 5 главе 7 стихе написано, да, 셋이 105세에 에노스를 낳았다. что Сив жил 105 лет и родил Еноса. 105 лет родил Еноса. 그러니까 105살에 아들을 에노스를 낳았으니까 А если в 105-летнем возрасте родил сына, 셋부터 세면은요. если начинать отчитывать Сифа 100년이에요. 100년. 100 лет, 100년 동안 다 하나님 떠나버린 거예요. 아무도 안 불렀다는 до 얘기잖아요. Сифа, да, за 100 лет все оставили Бога, за это время вообще не призывали имя Господа. 근데 아담까지 포함하면 더 많아요. А если еще включить еще Адама, еще больше было. 자, 아담이 셋을 몇 살에 낳았어요? 930. Во сколько лет? 130살에 낳았죠. 130 лет родил этого Сифа, Адам, да? 그러면은 Тогда 130년가량 하나님 신앙 실종돼 버린 거잖아요. 또 в течение 130 лет имя Господа просто исчезло. 에노스 날 때까지니까. До рождения Еноса. 그러면 적어도 250년 정도, получается 200년 동안 사람들이 250 하나님 아무도 안 찾고 떠나버린 거잖아요. Люди спокойно жили без Бога, оставили его 가인의 후예들을 통해서 через потомков Каина. 세상의 문명이 쭉 기초가 자리 잡은 거거든요. То есть вот эта цивилизация человечества, да, стала 여러분, развиваться. 문명은요, Если взять цивилизацию, 가인의 후손들을 통해서 기초가 놓아진 основание 겁니다. цивилизации было поставлено через потомков Каина. 그래서 Что 음악이라든가 касается музыки, 각종 무기라든가 всякого вида оружия, 이런 모든 문화적인 것들은 대체로 가인의 후예를 통해서 이 땅에 문명화된 겁니다. вот эта вся сторона культуры, сферы, они как бы стали развиваться 그리고 во времена уже Каина. 한 남자가 여러 부인들 얻는 것도 가인의 후예 속에서 나타난 Именно от 것들이에요. потомков Каина, да, кто-то первый начал иметь несколько жен. 거기 4장에 보면은 그렇게 В 되어 4 있어요. главе так написано, 그 라멕이 두 아내를 얻었다. что у Ламеха было 2 жены. 자, 일부이처가 처음으로 한 남자 한 아내가 아니라 이제 Впервые вот вместо того, 두 чтобы 여자 여러 один 여자가 된 муж 거고. имел одну жену, да, вот один муж стал иметь 2 жены. 그다음에 야발이라는 사람이 육축 치는 자의 조상이 되고 20절에 보면은 И в 20 стихе Ада родила Иавала, он был отец, живущий в шатрах со 유발을 통해서 стадами. 음악이 자리 잡고 То есть через Иавала уже искусство, музыка стала 22절에 развиваться. 보면은 두발가인을 통해서 여러 가지 기계를 만들고 날카로운 무기를 만드는 В 22 것들. стихе через Тувала, значит, уже пошло развитие всяких вот кованых изделий, орудий из меди, железа. 우리는 쉽게요. Мы-то легко так думаем. 아담이 셋을 낳고 뭐 이런 식으로 족보를 쭉 얘기를 해가는데 Вот когда родословие читаем, да, у Адама был сын такой, как Сив. 아담에서부터 셋까지는요 사실은 불신앙의 시대, Но мы 불신앙의 даже 시대. помним, что от Адама до Сифа, да, это было время неверия Богу. 놀랍지 않습니까? Это же удивительно, да? Разве не удивительно? 사람들은 아담이 범죄한 이후로 처음부터 하나님을 떠났던 거예요. То есть получается, после того, как Адам согрешил, вот с самого начала все уже люди оставили Бога. 마태복음 24장 От Матфея 24 глава.
마태복음 24장 40절 41절입니다. 24 глава, стихи 40, 41. 24 глава, стихи 40, 41. 네. Читаем. Тогда будут двое на поле, один берется, а другой оставляется. Две мелющие жернова, одна берется, а другая оставляется. 여기 보면은 두 사람이 밭에 있었다 그랬으니까 낮입니다. 낮. Но поскольку двое были на поле, значит это было дневное время. 하나는 데려가고 하나는 남겨둔 Один 거죠. берется, а другой оставляется. 하나는 남겨둔 사람은 버린 사람이에요. Оставляется, это тот все уже, Бог оставляет его. Не нужен он Богу. 여기는 지금 А вот здесь 하나님이 데려가는 이 사건이 вот это событие, когда Бог забирает 낫이라고 돼 있어. кого-то. 낫. Вот это, допустим, вот 제니죠. 밭을 가는 거니까. 제니. вот здесь. 아니 여기 저 40절에 밭에 있다 두 사람이 그랬으니까. Вот значит, поскольку двое на поле, значит, там у них были вот эти орудия для пахоты. 시간적으로 낮에 속하는 거예요. Это все относится ко дню. Днем все это было. 근데 누가복음 쪽에는요. А когда мы читаем в Луке об этом же, 그 밤에 그래서 그 밤에. даже ночью написано. 그러면 낮이에요, 밤이에요? 언제 있어요, 이 일이? Когда же конкретно это должно происходить, днем или ночью? И днем, и ночью. И днем, и Где-то ночью. днем, где-то Да, 맞아요. Верно, где-то днем, где-то 그러니까 ночью. 사람들이요. То есть люди, 마태복음에는 낮이잖아, 밭을 как раз в 간다 Матфея написано, 그랬으니까. что это, если на поле пахали, значит, это днем же было. 근데 누가복음은요. А вот от Луки читаем. 누가복음 17장에는 밤이라고 돼 있단 В 말이에요. 17 главе там написано про ночь, что ночью они там. 그러니까 성경이 사실이 아니다 그래요. И поэтому говорят, что Библия это вранье. 그렇습니까? А разве так? нет. 보세요. Вот смотрите. 우리가 낮이에요. Вот мы здесь говорим, днем мы сейчас. 그럼 Да? 우리 반대쪽, 지구 반대쪽은요? Сейчас днем, а на противоположном конце земного шара сейчас что там? 밤이에요. Ночь ведь, да? 맞죠? Так ведь? 그러니까 Поэтому, 주님이 오실 때 когда придет Господь, 한쪽은 낮이지만 한쪽은 на 밤이 одной 되는 стороне будет 거예요. ночь, на другой стороне будет день. 마태복음과 누가복음이 낮과 밤이라고 시간을 달리한 이것은 바로 지구가 둥글다는 증거예요. Это на самом деле вот то, что написано, тут день, а там ночь от Луки, да? Это говорит о том, доказывает, что Земля круглая. 지구가 둥글지 않으면 이와 같은 현상은 Если бы 나타나지 Земля не 않거든요. была бы круглой, вот это бы не происходило. 그러니까 Да. 직접적으로 지구가 둥글다 말하지 않지만 Конечно, непосредственно не говорится, что Земля круглая. 간접적으로 이게 지구가 둥글다는 косвенно 증거가 되는 Мы 거예요. приходим к выводу, что все это доказывает, что Земля круглая. 성경 구절들이 충돌을 하는 것이 아니라 То есть, 몹시 получается, 과학적이고 몹시 стихи 사실이라는 из 거죠. Библии, они не сталкиваются друг с другом, наоборот, показывают, насколько здесь научно все. 자, 그다음에 지옥은요. Насчет ада. 영원히 버림받는 곳이에요. Это то место, где ты навечно будешь брошен. 그래서 사단과 그 귀신들을 위해서 마련한 장소라고 хотя это 찾았으니까 место 우리 바로 한 장 더 넘어가서요. 25장 41절에 в 보면 25 главе 41 стихе как раз говорится. 25-41. Читаем. Тогда скажет и тем, которые по левую сторону, идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. 그런데 Но 하나님이 버리지 않는 두 종류의 사람이 있어요. вот есть две категории людей, которых Бог не оставляет. 하나님과 언약이 있는 백성인 이스라엘은 버리지 То есть 않습니다. израильский народ, который в завете с Богом, да, он не будет оставлен Богом навеки. 그러니까 이스라엘 역사는 Поэтому если взять историю Израиля, 불순종할 때 징계는 있어요. при непослушании Бог наказывал 근데 их. 멸망은 없어요. Но погибели не было у них. 지금도 То же самое сейчас. 이스라엘이 기적적으로 Израиль удивительным образом, 생겼잖아요. да, он возник на 거의 карте 뭐 2000년 мира. 만에 За 2000 лет 나라가 생기고 민족이 возникает 모였잖아요. государство, и народ сформировался на этой земле. 징계의 끝에 결국은 회복이 되는 То 거예요. есть в конце наказания в итоге идет восстановление. 왜? Почему? 그들이 예수님을 믿어서 그런 거 아닙니다. Не от того, что они уверовали в Иисуса Христа. 그들이 하나님께 순종해서 그런 거 아닙니다. И это не от того, что они проявили послушание Богу. 나는 아브라함의 하나님, Я Бог 이삭의 Авраама, 하나님, Бог 야곱의 하나님이라 Исаака и 그랬잖아요. Бог Иакова, сказал Бог. 아브라함과 하나님 사이에 언약이 맺어져 있기 А 때문에 поскольку был заключен завет между Авраамом и Богом,
그 민족은 없어지지 И 않습니다. поэтому этот народ будет 그러니까 существовать. 유대인이 개인적으로 버림을 받는 일은 있을 수 있어요. 개인적으로. Конечно, есть лично, ну, по одному индивидуально, какой-то еврей может быть оставлен 근데 Богом, 민족 자체는 없어지지 но сам 않습니다. народ, он будет существовать вечно. 그리고 그들이 하나님께 돌아올 И 때에 когда они уже все возвратятся к Богу, 회개해서 돌아온 게 아니에요. и возвращаются не от того, что покаялись. 돌아온 다음에 그들은 회개한다고 성경은 이렇게 되어 있습니다. Библия говорит о том, что после того, как они возвратятся, потом уже 자, покаются. 그러니까 이미 돌아갔잖아요. Уже они возвратились же ведь на свою 지금. землю. 그리고 돌아가고 있어요. И до сих пор идет этот 자, 이제는 процесс. 뭐가 Теперь 있겠습니까? что осталось? 모자나 이스라엘이 예수를 그리스도로 받아들이는 Рано или 속죄하는 시기가 돌아오는 поздно, 거예요. когда Израиль будет принимать Иисуса Христа. 그러니까 레위기의 그 И грехи 절기 중에서 среди вот 일곱 절기 этих 중에서 книги Левита, среди 7 праздников Господних. 이스라엘에 대해서는 이미 나팔절은 지금 시행되고 있어요. Вот это 나팔을 вот 불어서 그들을 모으고 труд, 있어요. да, вот до сих пор он в действии сейчас для Израиля, 그 다음 потому 절기가 что, 속죄절이잖아요. а потом уже будет праздник очищения за грех, 이스라엘이 돌아옵니다. когда Израиль вернется. 이것이 레위기에 있는 그 일곱 절기가 우리에게 가르쳐주는 시대적인 애언이에요. Если хорошо знать праздники Господни, мы можем четко знать, какую эпоху, что там пророчество на каждую эпоху. 어디에가 있는 줄 아시죠? Помните, где написано конкретно? 복습하는 차원에서 한번 Давайте 찾아볼까요? повторение пройденного найдем. Левит, 레위기 23장 23 глава. 자, 레위기 23장 Вот Левит, 23 глава. (26절입니다) 26 стих. И сказал Господь Моисею, говоря. И все. 거기 밖에 있어요. 27절 27. Также 9-й день день 7-го месяца сего, день очищения, да будет у вас священное собрание. Смиряйте души. 애언으로 봤을 때 С точки зрения пророчества, 6월절 праздник Пасхи. 6월절부터 쭉 그 오순절까지는 다 역사 속에서 성취가 됐어요. Начиная от праздника Пасхи до Пятидесятницы, да? Все это в истории уже исполнилось. 지금 성취되지 않은 것이요. Что осталось неисполненным? Какие праздники? 여기 속죄절하고 Это праздник очищения за грех 초막절이에요. и праздник Кущи. 그래서 속죄절 앞에 나팔절이 있단 А 말이에요. до этого праздник очищения есть праздник Труб. 예. Праздник 그러니까 지금 очищения. 이 А 나팔은요. вот эта труба уже, 아직 불진 않았어요. она еще не прозвучала, конечно. 이 나팔은 그 Правда. 하여튼 환란 딱 7년 환란 Как только начнется 7-летний скорбь, 그때 великая, 불리우면 Вот тогда- 결정적으로 이제 모두가 돌아오는 거예요. когда затрубит тогда труба, уже решительным образом уже все возвратятся евреи. 그리고 여기 속죄절과 장막절은 천년왕국의 그림자거든요. А праздник очищения и праздник Кущи, да, это прообразы тысячелетнего царства. 이게 지금 애언적으로 이루어지지 않은 거예요. Вот то, что с точки зрения пророчества еще не исполнилось. Вот эти два последних праздника. Ну, третий. 그래서 이게 지금 남겨져 있다는 것하고 Значит, эти праздники еще остались. 참고로 신명기 4장 한번 И в 봅시다. качестве ссылки давайте посмотрим Второзаконие, 4 глава. 신명기 4장 Второзаконие, глава 4. 27절에서 27 стиха, 7절 읽어봅시다. читаем 27. И рассеет Вас Господь по всем народам, и останетесь в малом числе между народами, которым отведет вас Господь. 그들이 불순종할 때는 Когда было непослушание их, 26절에 как в 보면은 26 стихе 너희가 написано, 들어간 땅에서 속히 망할 것이다. что в ту землю, которую пробудете, вы там погибнете, 그리고 потеряетесь. 열국 중에 너희를 다 흩어버릴 것이다. И вы рассеет вас Господь по всем народам. 그래서 너희의 남은 숫자가 많지 않게 될 것이다 И вас 그랬잖아요. мало останется, мало число будет 이거 뭐 оставшихся. 문자 그대로 И 이루어졌잖아요. буквально как 역사 속에서. есть все, действительно, 그래서 все это 먼저 исполнилось. 어려움을 겪습니다. Сначала они пройдут через трудности 그 다음에 большие, 어떻게 되겠어요? а потом что будет с ними? 30절, 31절 보시면 30-31 читаем.
когда ты будешь в скорби, И когда все это постигнет тебя последствия времени, то обратишься к Господу, Богу твоему, и послушаешь гласа Его. Господь Бог твой есть Бог милосердный. Он не оставит тебя и не погубит тебя, и не забудет завета с отцами твоими, которым клятвой утвердил им. 자, 여기 보면은 이 모든 일이 네게 임하여서 애원한 그대로 환난을 당하다가 Когда ты будешь в скорби, когда все это постигнет тебя последствия времени, 이제 끝날에는요. то есть к концу уже, 역사의 в 끝에는 конце истории, 네가 하나님께로 돌아와서 ты обратишься к Господу, 그 Богу, 다음에 청종하예요. и потом послушаешь 자, гласа 뭐가 Его. 먼저예요? Итак, на первом месте что? 돌아오는 게 먼저예요. Сначала 돌아오는 нужно 게. возвратиться им. 돌아온 다음에 После возвращения 자기 땅에서 예수를 그리스도로 받아들이는 они на 겁니다. своей земле уже примут Иисуса Христа. 누가? Кто это будет делать? 유대인들이 이렇게 된다는 евреи. 거예요. 근데 돌아온 거 지금 이루어진 걸 우리가 보고 Мы 있잖아요. уже свидетель того, как действительно возвращаются евреи в 여러분, Израиль. 유대인의 구원이라는 거는요. Что касается спасения евреев, 어마어마한 징조가 되는 거예요. это будет таким большим таким вот этим знамением для 재림의 нас. 징조입니다. 재림의. Знамением того, что придет Господь 근데 Иисус 왜 이렇게 하시느냐? второй раз. Но почему это так все должно происходить? 31절에 В 31 стихе 네 열조에게 멸하신 언약 때문이라고 지금 얘기를 하고 да, он 있잖아요. говорит, что который он из-за завета с отцами твоими, он не забудет завета с отцами твоими, которым клятву утвердил им. 에레미야 성경 보시면은요. Иеремии посмотрим. 에레미야 Иеремия. 성경 31장 31 глава. Страница 770 пока. 31장 35절부터 С 35 стиха. (37절까지입니다) По 37. С 35 по 37. Так Читаем. говорит Господь, который дал солнце для освещения днем, уставы луне и звездам для освещения ночью, который возвещает море, так что волны его ревут. Господь Саваоф, имя его. Если сии уставы перестанут действовать предо мною, говорит Господь, то и племя Израилева перестанет быть народом предо мною навсегда. Так говорит Господь, если небо может быть измерено вверху, и основание земли исследованы внизу, то и я отвергну все племя Израилева за все то, что они делали, говорит Господь. 여기 보면 달과 Написано про 별과 уставы луне и звездам. 이것이 빛을 발하고 있고 То есть они, конечно, все для освещения. 바다가 여전히 파도를 치고 있다면은 Если все так же волны бьют море, 만약에 그런 것이 없어진다면은 и когда все это исчезнет, если вдруг все это исчезнет, 그러면 이스라엘도 패하겠다 그 말이에요. тогда израильский народ будет. 근데 이런 것이 있는 한은 패하지 않는다는 얘기거든요. Но 지금 пока, значит, луна и звезды будут, израильский народ будет существовать. Вот Да. о чем. 바다가 없어진 때가 있죠. Вот будет время, когда море исчезнет, да? 언제 Вот 바다가 없어요? когда не будет этого моря? Уже 요한계시록 Откровение вспомните. 21장에 보면 21 главе, да? 내가 새 하늘과 새 Когда 땅을 보니 новое небо, новую землю 바다도 увидел, 다시 있지 и 않더라. моря больше нет, там написано. 요때 바다 없다고 Вот тогда не 얘기하거든요. будет 그래서 моря. 역사가 존재하는 한 이스라엘은 존재합니다. И 영원히. поэтому пока существует история, и вечно будет существовать израильский народ. 37절도 놀라운 말이에요. Также 37 глава говорит, удивительно. 이스라엘 자손을 언제 버린다고요? А 37 стих. Когда будут оставлены потомки Израиля, племя Израиля? 하늘을 측량할 수 있고 А. 땅의 기초를 탐지할 수 있다면 내가 버리겠다 그랬어요. Если небо может быть измерено вверху и основание земли исследовано внизу, да, вот тогда, говорит, он отвергнул. 이게 무슨 말이에요? То есть что он здесь имеет в виду? 하늘의 크기를 사람들이 측정할 수 없다 그 Это говорит 말이에요. о том, что ни один человек не сможет измерить вообще размеры земли. 마찬가지로 То же самое. 땅의 기초를 탐지할 수 Даже 없습니다. основание земли он не сможет 여러분 разведать 과학이 полностью. 발달해가지고요. Вроде бы наука 우리가 развита. 뭘 많이 아는 것 같은데 Мне кажется, что мы много что уже узнали. 현대 과학도 우주가 얼마나 큰지를 측정을 못합니다. Но и современная наука, она не может измерить вот всю вот эту, весь земной шар, насколько она
Земля большая. 그거 아십니까? Вы об этом знаете, да? 지금도 우주가 얼마만큼 큰지 몰라요. 우주 Четкого 과학자들이. размера Земли не знают даже. Вот, 우리에게는 그런 지혜가 없어요, 아직. занимается космосом, да? То есть у человека нет такой мудрости еще. 대략 땅이 저 깊은 곳에는 핵이 있고 대략 알지만은 Ну, знают, что Земля, там есть и ядро, там примерно знают под Землей. 지구 속을 우리가 정확하게 탐지를 못하고 있어요, До 지금도. конца исследовать Землю человек не может пока. 우리가 대단한 문명 속에 사는 것 같아도 Кажется, что мы такой цивилизации достигли и живем. 하나님의 지혜에 비하면은요, Но если сравнить с 감히 Божьей 비교할 수가 없는 мудростью, 거예요. вообще никакой сравнения. 자, 그래서 어찌됐든 이제 이런 말들은 Поэтому вот эти все слова, 이스라엘은 하나님과 언약의 백성이니까 결코 역사가 끝나기 전까지는 버리지 않는다. что Израиль находится в завете с Богом, и до скончания мира, человечества Израиль будет существовать. 근데 그러면은 Тогда, 이 땅의 역사는 언제 а 끝나느냐? когда будет окончание истории этой земли? 역사를 사람의 시간이라고 얘기를 한다면 Вот если представим историю как человеческое время, 아담부터 시작했어요. тогда начинается с Адама, да? 자, 그리고 마지막 사람이 있겠지요. И будет последний человек. 그 역사는 언제 끝나는 거예요? Поэтому история когда закончится? 로마서 보시면 К римлянам, 로마서 9장 9 глава. 27절입니다. 27 стих, 9-27. Исаия провозглашает об Израиле. Хотя бы сыны Израилевы были числом, как песок морской, только остаток спасется. 자, 이 땅의 역사는 언제 И 끝난다고요? поэтому, когда же история закончится на этой земле, 이스라엘의 남은 자가 구원을 얻으면 역사는 끝나는 то 거예요. когда остаток Израиля спасется, тогда заканчивает Господь Бог все. 이게 이사야 성경에 기록이 돼 있은 거예요. Вот об этом и написано как раз в книге Исаии. 그래서 이사야에 기록된 그 말씀을 То есть вот эти слова, которые написаны в книге Исаии, 이루시고 이 땅에서 이루시고 그 다음에 на этой 끝낸다고 돼 земле они 있어요. исполнятся, вот тогда все, дело решительно совершит Господь на земле. 역사는 언제 끝나느냐? Поэтому история когда заканчивается? 교회 시대에 이방인의 구원이 있고 А во время церкви сейчас кто спасается? Язычники, так? 그 다음에 환란 7년 환란 중에 유대인의 남은 자의 구원이 있단 말이에요. 14만 4천. израильтян, 144 тысячи получат спасение. 그리고 끝내시리라. И 이 дело 땅에서 оканчивается. 역사 끝내겠다 그 말이에요. 구원의 역사를 끝내겠다는 Бог 거예요. завершит, закончит дело спасения людей на этой земле. 우리는 놀라운 시대에 살고 있는 거예요, Поэтому мы 사실은. сейчас живем в удивительнейшее время, на 그래서 самом деле. 언약이 있기 때문에 그 백성을 버리지 않는다. Из-за этого завета Бог не оставит свой 그 다음에 народ. 우리는요. А что касается нас, 하나님과 우리도 언약이 있어요. ведь у нас тоже есть завет с Богом. 예수님의 피로 언약을 맺은 성도예요, 우리는. То есть мы святые, да, мы вступили в завет Богу, с Богом через кровь Иисуса Христа. 우리는 주님과 피로 언약이 돼 있습니다. То есть мы в завете через кровь Господа. 영원히 안전하다고 성경에 돼 И Библия 있어요. говорит, что вы теперь на вечной безопасности. 그리고 누구를 끝까지 안 버리느냐? И еще до конца кого Бог не оставляет, 주님을 의지하고 살아가는 성도는 끝까지 버리지 않는다고 얘기하셨습니다. сказано, что если христианин, да, до конца живет, да, не оставляя Бога, вот таких людей Бог не оставляет. 히브리서 13장 5절 보시면은 Точнее, Евреям 13:5. 13장 5절. Читаем 5 стих. Имейте нрав несребролюбивый, довольствуясь тем, что есть, ибо сам сказал, не оставлю тебя и не покину тебя. 자, 돈을 사랑하지 말고 Так, значит, нрав не сребролюбивый нужно иметь, 있는 바를 족한 줄로 довольствуясь 알라. тем, что есть. 요게 그리스도인들의 경제관념이어야 됩니다. Вот 경제관념. такое понятие о материальных вещах должно быть у христиан. 많은 돈을 벌기 위해서 헛된 노력들을 안 하는 게 Чтобы не 좋습니다. занимались пустым усилием, чтобы заработать огромное количество денег. 사람들은요 많이 모으려고 해요. У людей свойственно что-то собирать, копить. 돈이 많으면 그게 선인 줄 알고 그게 인생의 목적인 줄 И 알아요. думаю, так, есть, когда много денег, думаю, это есть благо, это есть жизненная цель, думаю так. 아닙니다. Нет ведь.
사랑하지 말라 그랬어요. Сказано, что не любите 자, 뭘로요? серебро. 있는 것으로 족하다고. Значит, нужно просто довольствоваться тем, что есть. 지금 Вот сейчас 몸을 누일 곳이 있고 есть место, где я могу прилечь дома. 먹을 양식이 있으면 Есть пища, крыша 입을 над 옷이 головой, 있으면 одежда есть. 기본적인 것들로 Ну, 만족하라는 вот этим будем 말이에요. довольствоваться. Самым основным. 있는 바를 족한 줄 알라. То есть умейте довольствоваться тем, что есть. 이거를 잘 못하면 Если в этом не преуспеем, 마음이 자꾸 세상으로 끌려요. это сердце будет всегда вот стремиться к этому миру, душа. 그러니까 절대적인 어떤 생각을 하는 것이 아니라 경제관념을 갖는 것이 아니라 상대적인 경제관념을 가지고 И 상대적이에요. вместо того, чтобы иметь правильное представление о материальных вещах, человек будет иметь какое-то косвенное представление. 나한테 있는 것을 족한 것이 아니라 다른 사람이 뭘 가지고 있다는 것을 자꾸 보는 Вместо 거예요. того, чтобы довольствоваться тем, что у тебя есть, он всегда смотрит на другого, что у него там есть. 이게 이제 인간이 Ну, такой человек. 불행해지는 원인이에요. Вот 비참해지는 почему он 원인이에요. потом становится несчастным. Вот причина в этом заключается. 자꾸 다른 사람하고 비교를 하기 Все 시작하니까 время начиная сравнивать себя с другим. 자, 나는 없는 것만 И 보이잖아요. тогда я вижу только то, чего у меня нет. 있는 것을 봐야 되는데 없는 것만 찾아내요. Надо смотреть только на то, что есть, а я все время ищу то, чего нет у меня. 그러니까 마음에서부터 지옥이에요, И 이미. поэтому уже в душе у тебя ад настоящий. 이미. Уже. 그러니까 어디로 가요? И куда ты пойдешь? 나도 붙잡고 싶단 Тебе тоже 말이에요. хочется ухватить что-то 그러니까 за 세상을 ими. 자꾸 바라보고, Приходится все время смотреть на этот мир тогда. 그죠? Так ведь? 누구는 뭘 해서 돈을 У 어떻게 кого-то 벌었다네. столько-то, он заработал столько денег там. 그런 거는 그냥 귀가 이렇게 커져가지고 잘 들어요. Насчет этого внимательно мы слушаем, ужас становится большим, и все это так ходит. в 이런 нас. 문화 속에서 사니까 Ты живешь в этой культуре. 있는 바로 족한 줄 알라. 이런 하나님의 경제적인 가르침은요. Но вот это учение Бога, да, об отношении нас к материальным вещам, 옛날 이야기처럼 들려요. мы воспринимаем как древний рассказ 캐캐 묵은 какой-то, 도덕 교훈으로 생각이 되는 거예요. 아주 오래된 묵은 как будто как старый какой-то рассказ или сказка, да, мы 이렇게 생각을 воспринимаем. 해요, 사람들이. Человек начинает так думать, 근데요, да, это тогда было. 그리스도인은 А ведь мы, христиане, будем 있는 바를 족한 줄로 довольствоваться 알라. тем, что есть. 하나님 이 말씀 하나만 마음에 딱 새기면은요. Если Господь, пусть у меня эта мысль одна хотя бы будет в сердце, 항상 감사하고 я всегда буду 항상 주님께 благодарить Тебя, 찬양할 수 то есть 있어요. я всегда смогу и благодарить и восхвалять Бога. 왜 현대 그리스도인들 속에서 찬양이 없어지고 почему 감사가 Все 사라지느냐? меньше люди, современные христиане, восхваляют Господа, меньше благодарят. Почему? 족한 줄을 모르니까요. Потому что не имеют довольствоваться тем, что есть. 그러니까 아굴의 마음과 같이 살면 좋을 것 Нужно иметь 같아요. такое же сердце, как у Агура и 잠언 Жида. 한번 봐봅시다. Притчи давайте посмотрим. Притчи. 잠언 30장 30 глава притч. Притча, 30 глава, 7절부터 9절입니다. 7 по 9 стихи. Читаем. Двух вещей я прошу у тебя, не откажи мне прежде, нежели я умру. Суету и ложь удали от меня, нищеты и богатства не давай мне, питай меня насущным хлебом. Дабы, присытившись, я не отрекся тебя и не сказал, кто Господь, и чтобы, обеднев, не стал красть и употреблять имя Бога моего в суе. 여기 아굴의 기도 제목이잖아요. Это как раз тема молитвы у Агура. 두 가지를 기도했어요. Он о двух вещах просит у Бога. 허탄과 거짓말을 내게 멀리 하옵시고 Суету и ложь удали от меня. 허탄한 거 세상의 허영을 따라가지 말라 그 말이에요. Суета – это мирское тщеславие. 그래서 그리스도인은 늘 진실하고 정직해야 됩니다. То есть христиане должны быть искренними и честными всегда. 그렇지 않은 것은 그리스도인의 모습이 아니에요. А все остальное не относится к облику христиан. 그 다음에 경제관념이 이렇게 돼 있잖아요. Затем тут вот наше отношение к материальному. 가난하게도 마옵시고 부하게도 마옵시고 Нищеты и богатства не давай мне. 오직 필요한 양식으로 내게 Ну, давай только мне 먹여주십시오. насущный хлеб и хватит. 왜 이런 기도를 했어요? Почему вот так молился Агур? 배부르면 Когда человек насытится, 여러분 배부르면 하나님에게서 멀어집니다. человек отдаляется от Бога при насыщении. 그게 일반적으로 우리 본성의 특징이에요. Это, как правило, вот это одна из особенностей нашей греховной натуры. 혹 내가 가난해서 Либо, допустим, я вот стану таким нищим,
도둑질할까 А вдруг я 두려워하잖아요. пойду воровать, красть. Вот из-за этого не надо быть нищим. 배고픔 앞에는 장사 없거든요. А когда человек голодный, да, он не может 장사니까 어떤 торговать, что ли? Сильный человек, 예, да? 없어요. 배고픔, 네. 배고픔. 장발잔 보세요. 장발잔. Вспомните Жан Вальжана. 배가 고파서 빵 한 조각 움직이는 게 평생의 족쇄가 되잖아요. Вот от того, что он был голодный, да, украл один хлеб, и все, на всю жизнь-то. 영향을 미치잖아요. Это оказало влияние на всю его 어쩌면 жизнь. 우리는 Поэтому мы 여기 아굴의 기도를 주의 깊게 우리가 должны эту молитву Агура, да, 살펴보고 очень внимательно 이 말씀을 запомнить, 따라서 살아가는 것이 얼마나 стараться 필요한 시대인지 몰라요. жить, да, вот по этим словам. Это именно очень насущно как раз в наше время, такая молитва. 그러니까 이렇게 살려면은요. А чтобы жить так, 나는 그리스도인이다. я христианин, 나는 하나님의 자녀다. я дитё Божие. 자기 정체성에 Да. 대한 확고한 의식이 있어야 돼요. Четко нужно всегда держать в подсознании, да, вот, что ты вот такой человек. 마음에 딱 새겨져야 되거든요. Это должно просто отложено в сердце нашем. 그럼 새기는 가장 좋은 방법이 И самое 뭘까? лучшее, да, чтобы эти слова отложились в моем сердце, 하나님의 말씀을 딱 가까이 하는 это 거예요. просто приближать себя к Слову Божьему. 성경에서 멀어지면 하나님에게서 멀어지는 거예요. Чем больше будем отдаляться от Библии, отдаляемся от Бога. 성경과 А 가까워지면 когда будем приближаться к Библии, 내가 하나님의 마음을 갖기가 아주 쉬워요. очень легко будет иметь такое же сердце, как у Бога. 그래서 어찌됐든 주님께 이제 귀하게 쓰임을 받아야 되는데 Итак, мы должны все же драгоценным образом быть использованы Богом, 버림을 받는 사람이 항상 있었어요. но всегда были люди, которых Бог оставлял. 이스라엘 집에 В израильском доме, 돌로 만들었는데 вот из камня этот дом сооружали. 돌에 색점이 발했어요. Вот 색점. язву обнаружили среди этих камней. 문둥병이죠. То есть это речь идет о проказе. 그러면은 И 제사장이 тогда священник придет, 진단하고 рассмотрит все, да, и 그다음에 скажет. 일주일 기간 И 주잖아요. выносит вердикт, да, все, дается срок недели. 일주일 지나서 와서 보니까 Через неделю приходит, смотрит. 색점이 여전하고 옆으로 퍼져 나가 있으면 Язва все так же, она еще больше распространилась. 이 돌멩이 빼버리라고 И 그랬어요. тогда он говорит, 그래서 выйди, вот 버립니다. этот камень, выбросите его. 주변에 흙도 다 갉아서 И 버려버려요. вот эти глину все нужно соскоблить, это все выбросить. 이스라엘이 살던 집을 만약에 교회라고 한번 해보세요. Представим, что вместо израильского дома это церковь. 교회 가운데에 И когда в церкви, 뭐 영적으로 혹은 도덕적으로 잘못된 것들이 들어오면 когда входит что-то неправильно в духовном плане, там, плане морали, нравственности, 7일 동안 기다린다. 7 дней срок дается. 기도하고 충분히 시간을 주고 То есть это 기다린다는 говорится о 말이에요. том, что молишься, да, ждешь достаточно 근데 времени. 끝까지 돌이키지 И 않으면 когда человек до конца так и не 더 раскаивается, 이상 전염되지 않도록 이 да, 돌멩이 чтобы 뽑아버려요. больше не инфицировалось, просто вынимает этот камень и выбрасывает. 그리고 버립니다. В огонь бросают. 그리고 새로운 돌로 그 자리에 딱 채우는 거예요. И заменяют другим новым камнем. 하나님 항상 그렇게 То есть 하셨어요. всегда Бог так работал. 아까 처음에 얘기한 대로 Как я вначале говорил, 사울 버리고 оставил Бог 그 자리에 Саула. 다윗을 딱 채워 Вместо 넣었잖아요. него он поставил царя Давида. 그리고 요한복음 15장에도요. Также Иоанна 15 главе, 한번 찾아볼까요? 15장 6절에 помню, 보면은 15 глава, 6 стих, Иоанна 15, 6. 6절입니다. 6 стих. Кто не прибудет во мне, Мне извергнется вон, как ветвь, и засохнет. А такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. 여기 신앙생활에 중요한 비결이 하나 있는데 Важнейший секрет нашей духовной жизни здесь. 거기 4절에 보면 В 4 стихе. 내 안에 거하라. Прибудьте во мне, 나도 너희 안에 거할 и 것이다. я буду в вас. 내 안에 거한다는 말은 무슨 말이에요? Кто может объяснить, что такое «прибудьте во мне»? 가만히 생각하면 좀 어려운 말이에요. Когда подумаешь, кажется, ну, вроде сложновато 저는 объяснить. 이것 때문에 고민을 정말 Что-то 많이 много 했는데 мучился сильно над этими 아니, словами. 내 안에 거하라는데 «Прибудьте», говорит, «во мне». 그리스도 안에 거한다는 게 도대체 뭐야? Что же означает находиться во Христе Иисусе? 어렵게 느껴졌어요. Почему-то я сложно так почувствовал. 그냥 이 문제가 안 풀려서 오랫동안 그냥 읽을 때마다 Каждый раз, 혼동스러웠거든요. когда сталкивается с этим стихом, долгое время не мог решить эту проблему, 근데- запутывался. 근데요, 그 말 속에 답이 있더라고요. Но потом я понял, что ответ-то как раз в этом слове. 자, 내 안에 거하라, «Прибудьте во мне, 나도 너희 안에 и я 거하리라. вас». Вот это вот помогло мне понять. 너희 안에 거할 때 Когда Он прибудет в нас,
그럼 주님도 그 안에 같이 있는 거잖아요. Да? Когда будем мы в нем, а и он будет с нами. 그럼 너희가 누구예요, 너희가? А вас кто имеется здесь? Имеется в виду кто? 여기서는 1차적으로 В 제자들이에요. первую очередь, конечно, здесь ученики имеется в виду, да? Когда он говорит, 11 уже учеников. 그 다음에 Затем, 확대하면 если расширить, 거듭난 사람들의 무리예요. 교회예요. конечно, в церкви, среди рожденных свыше людей. 교회의 지체로 참여하는 거예요. 이게 Поэтому мы 비결입니다. просто участвуем как члены церкви, в этом секрет. 이것이 나무에 가지가 붙어 있는 것하고 같은 거예요. Это равносильно тому, как ветвь будет на лозе. 근데 그렇게 안 하면 Когда такого не будет, кто не будет на лозе, 그것은 그리스도 안에 있지 않은 거예요. это означает, что вы не будете во 그래서 Христе. 6절에 사람이 내 안에 거하지 아니하면 Поэтому в 6 говорится, кто не прибудет во мне. 가지가 안 붙어 있으니까 사람들이 땅에서 그거 주워다가 모아가지고 불에 사른다는 거예요. Ветка не находится на лозе, люди будут топтать, либо собирать и в огонь бросать. 여기 불에 사른다 그럴 때 Когда пишут, что бросают в огонь, они 지옥 сгорают. 간다 그 말 아닙니다. Здесь не имеется в виду, что они в ад пойдут. Не об аде идет речь. 여기 천사들이 모으는 게 아니라 사람들이 모아다가 불에 던진다. Посмотрите, не ангелы собирают, да, а люди бросают эти ветви, а в огонь бросают. 사람들에게 하여튼 부끄러움이 된다 그 То 말이에요. есть имеется в виду, что 조롱거리가 된다 그 стан 말이에요. предметом насмешки, стыда перед людьми. 하나님 믿는다고 То 하면서 есть говорит, что верует в Бога, 말씀대로 안 살면 но не живет по Слову Божьему. 안 믿는 사람들에게 손가락질 받는 거 당연하죠. Это естественно, что неверующие люди будут указывать пальцем на него. 조롱거리가 되는 То 거잖아요. есть становится предметом насмешки. 여기 지옥 간다는 말이 아니고 Поэтому 그렇게 не об аде тут идет. 비웃음거리가 된다, 놀림거리가 된다 그 말이에요. предметом насмешки вы 그래서 станете. 이런 걸로 말미암아서 몹시 부끄럽게 되는 И 거잖아요. потом станет очень-очень стыдно из-за всего этого. 요나가요 Иона 다시스로 가는 배를 탔잖아요. сел корабль, отправлявшийся в Тарсис. 큰 파도가 일었는데 А потом шторм поднялся море. 승객들이 전부 다 자기 신에게 기도하는 걸 Каждый 살려달라고. пассажир там молится своему Богу, да, чтобы спас. 근데 요나는 뭐 했어요? А Иона что в это время 배 делал? 밑창에서 곤이 Сидел 잠들었다 там на 그랬잖아요. трюме и спал спокойно, да, в трюме сидел и спал. 그 얼마나 그 나중에 И потом уже, 뱃사람들이 와서 요나 깨우잖아요. когда моряки пришли и стали будить 다들 его, 자기 신을 위해서 все тут 기도하는데 молятся 너는 왜 усердно. 너 신한테 기도하지 않느냐 그러잖아요. Все молимся 얼마나 своему Богу, 부끄러워요. а ты почему не молишься своему 우상을 Богу? 섬기는 사람도 Если 기도했는데 даже идолопоклонники молились своему Богу, стыдно должно было быть 심지어 Ионе. 창조주 하나님을 믿는 요나는 Тем более Иона веровал в Творца, 자기 Создателя, 때문에 Бога. 비롯됐는데 아무 상관도 Да. 없는 것처럼 깊은 잠에 Из-за него сейчас 빠져들었거든요. шторм поднялся, он как будто не имеет никакого отношения, глубоко спал. 적절한 예가 될지는 Я 모르겠는데 не знаю, 하여튼 그런 соответствующий это 그런 пример это или нет, но почему-то вспомнился Иона. 근데 주 안에 거하지 않는 가지는 항상 Итак, 부끄럽게 됩니다. если не будет в Господе, ей всегда будет стыдно. 구원받은 사람이 무리를 이탈하면 Когда спасенный человек оставляет, да, народ Божий, 사실 시간이 조금 지나면은요. проходит на самом деле некоторое время, 나중에 하나님이 돌이키도록 은혜를 베푸시거든요. Бог дает ему благодать, чтобы он все же раскаялся. 몇 년 뒤에 돌아와서 딱 И 보면은 когда через несколько лет он возвращается и смотришь на него, 영적으로 참 피폐해져가지고 아무것도 없어요 가진 게. то в духовном плане ничего не приобрел, ничего не имеет, он все 광야와 потерял, 같아요, 광야. как пустыня теперь он. 그 사람은요. И этот человек, 갓 구원받은 사람처럼 처음부터 신앙생활을 다시 배워야 됩니다. этому человеку как новообращенному, как будто вот недавно получил спасение, заново надо учиться жить духовной 옛날에 жизнью. 요만큼 했으니까 그 뒤에 이어서 신앙생활을 하는 게 아니에요. Нет, это не то, что вот у него был раньше богатый опыт, и потом он дальше работает и дальше живет. Нет, надо все сначала начинать. 아닙니다. Сначала им приходится. 처음부터 십자가 아래서 다시 시작하는 Опять 거예요. он должен стать под крест и начать заново. 아브라함이 Авраам, 흉년이 드니까 когда наступил голодный год, 남쪽으로 он все 내려갔잖아요. спускался к югу, 그래가지고 결국 и в 다시 итоге 이제 하나님을 깨닫고 он понял, 고향으로 돌아와요. возвращается потом на родную землю. 어디로 가요? И куда он отправляется? 베델로 갑니다. В Вефель. 왜 베델로 갑니까? Почему он возвратился в Вефель? 베델은 Вефель
아브라함이 가나안 땅에 들어와서 처음으로 하나님께 단을 쌓았던 Это то 곳이거든요. место, где когда вот Авраам впервые вошел в Ханаанскую землю, именно там он поставил жертвенник 거기서 Богу. 하나님의 이름을 И 불렀어요. там призывал имя Бога. 그래서 이제 떨어져 나갔다가 하나님 말씀에서 떨어져 나갔다가 다시 돌아오는데 처음 그 자리로 가는 Отошел от 거예요. слова Бога, 처음 да, 하나님을 불렀던 그 자리로. возвращается опять в первоначальное место, где впервые стал призывать имя Бога. 그러니까 교회를 떠나서 얼마간 떠나 있다가 다시 돌아오면은 그게요. И когда человек некоторое время оставляет церковь, возвращается, 옛날 신앙생활 한 것에 이어서 하는 것이 아니에요. и он не начинает, да, вот потом, как вот раньше жил, и потом продолжает дальше жить. Нет. 십자가 아래서부터 다시 시작입니다. Иди вставай под крест и заново начинай. 그러니까 과거에 무엇이었든지 간에 십자가 아래에서 다시 시작이에요. Поэтому, что бы ни было в прошлом, ты должен заново встать под крест. 이것도 사람들이 실수하더라고요. И в этом плане люди ошибаются, заметьте. 십자가 아래에서 겸손하게 다시 시작을 하는 Ты 게 должен 아니라 встать под крест, да, очень смирение опять заново начинать. 내가 떠나기 전에 무엇을 했다는 А 거예요. тут вспоминает, вот до того, как оставить, я же много что-то достиг, много сделал. 그러니까 또 실패하는 Да? 거예요. И опять терпит поражение. 자, 그래서 Духовная жизнь. 성경은 버림당하는 경우도 있다. Итак, в Библии есть такие примеры, когда люди, Бог оставляет каких-то людей. 시편 70편 18절입니다. Псалом 77, 18. 70 그냥 70이요. 70, Псалом 70. И стих 18. Страница 601. Читаем. И до старости, и до седины не оставь меня, Боже, доколе не возвещу силы Твоей роду сему, и всем грядущим могущество Твоего. 자, 이 사람 어떻게 기도하고 있습니까? Как он молится тут? 내가 늙어 백수가 될 때도 하나님 나를 버리지 마시고 До старости, до седины моей не оставь меня, Боже. 그 다음에 이 사람은 분명하게 자기 정체성이 있지요. А затем четко он знает, кем он является. 주의 능력을 후대에 전하고 Я возвещу силы Твоей роду сему. 모든 사람에게 전파할 때까지 Всем грядущим буду говорить о Твоем могуществе. 나와 силе. 관련된 모든 사람에게 하나님을 다 전파하기 전까지는 나를 버리지 말라 그 И 말이에요. пока я всем людям, которые имеют отношение ко мне, я не буду благовествовать, да, Господь, пожалуйста, не оставляй 이게 меня. 우리 기도가 돼야 돼요. Вот эта молитва должна быть и нашей. 내가 아는 모든 사람들에게 복음을 전하기까지 하나님 Пока я не 저를 буду... 버리지 마시고 귀하게 사용해 주세요. Господь, дай мне возможность всем людям, которых я знаю, чтобы я мог им благовествовать. До этого времени не оставляй меня, используй меня. 얼마나 좋은 기도입니까? Замечательная молитва. 이런 기도는 하나님이 굉장히 기뻐하시는 Такие молитвы 기도예요. очень угодны Богу. 그래서 우리가 구원을 받은 사람은 Поэтому, если мы спасенные люди, 하나님께 쓰임 받을 수 있도록 мы должны стараться, чтобы Бог нас использовал. 준비해야 되고 Должны готовиться, 기도해야 되고 молиться. 그리고 그렇게 쓰여야 되는 И 거예요. реально, чтобы Бог нас использовал на практике. 주님께 쓰임 받지 않는 거 아무 소용 없어요. Ну что толку, если будем верующими, да, если Бог нас не использует. 내가 성경을 아무리 잘 알아도 Как бы я нехорошо знал Библию. 내 Да? 지식이 И мои знания. 나만 흡족하게 생각하는 걸로 끝나버리면 무슨 Если 소용이냐고. буду довольствоваться только тем, что я знаю что-то, толк какой? 아무 짝에도 쓸모없는 Ни на 거예요. что не годны мои знания 내가 тогда. 많이 몰라도 Пусть я еще много что не 적어도 знаю. 아는 것만큼은 미니멈. 분명하게 말하고 전하고 Хотя бы на основе того, что я знаю, минимум, да, вот я могу уже донести что-то, рассказать, поделиться. 그렇게 삶의 습관들을 가져가야 되면 생활 태도를 가져야 되는 Вот 거예요. такое у нас должно быть отношение к жизни, 작은 привычка 것일지라도 жизненно. Пусть это мелочь покажется 그게 кому-то 아주 귀한 겁니다. очень 하나님 보시기에 драгоценно 기쁜 в 거예요. глазах Бога. 예, 그렇게 하시고 Вот таким 그래서 образом. 어찌됐든 교회 가운데서 우리가 나한테 있는 재능이든 Поэтому, если есть какие-то 물질이든 способности, 혹은 뭐 таланты, 어떤 달란트든 материальные, 무엇이 됐든지 Да. 은사든 дары какие, все, 이런 것들이요 정말로 쓰임 받을 수 있도록 нужно стараться, чтобы Бог все это 준비되는 것이 использовал. 필요하겠죠. Для этого мы должны работать над собой, готовиться. 자, 그럼 왜 우리가 끝까지 쓰임을 받아야 되느냐 이제 А 이런 вот 문제가 теперь 있어요. вопрос, а почему нужно, чтобы Бог до конца нас использовал? Вот 바울은 왜 그랬을까요? почему Павел-то этого хотел? 오늘 본문에 보면은요. Вот в сегодняшнем тексте нашем основном, 9 главе Коринфянам. 썩지 아니할 면류관을 Для 25절에 получения, в 보면은 25 стихе, 얻고자 한다.
для получения, оказывается, венца нетленного. 왜 하고 싶은 거 왜 다 안 했느냐? Вот почему Павел не делал все то, чем бы мог заниматься? 썩지 아니할 면류관을 얻고자 했다는 거예요. Потому что 영원한 거. хотел получить венец вечный, нетленный. 자, 그러니까 누가 썩지 아니할 면류관을 받겠어요? А кто получит в итоге нетленный венец? 성경에서 하나님이 주시는 상을 면류관으로 표시하거든요. Вот часто вот в Библии, да, вот про награду, которую мы получим, Бог говорит, что это есть венец там. 근데 여기 절제하고 Но нужно, конечно, чтобы сначала было воздержание. 방향과 목적을 또렷이 하고 Четко знать, куда бежит он, да, цель жизни, 이렇게 направление. 사는 그리스도인에게 하나님이 뭘 준다고요? И этому и христианину Бог что даст в итоге? 면류관을 주는데 Венец дает. Но 썩지 아니할 영원한 нетленный, 면류관이에요. вечный венец будет. 그러니까 주님 앞에 설 때부터 영원한 세상 속에서 나는 그 면류관을 가지고 있는 Вот 거예요. представьте, да, вот со дня, как будем стоять перед Господом, и потом всю вечность будем мы с этим венцом. 그 면류관이 당대의 그 뭐죠? Просто в то время этот 올림픽 경기에서 1등한 사람에게 주시는 월계관 лавровый 있잖아요. 그거 венец, 지금 да, 얘기하는 надевали 겁니다. как раз победителям Олимпийских игр. Видимо, на фоне этого вот Павел говорит сейчас. 로마에서도 전쟁에서 장군이 이기고 돌아오면 이거 Когда полководец 면류관 побеждал в чьей-то 씌워주잖아요. войне, да, возвращался, на него 그러니까 아무나 쓰는 게 надевали 아니에요. вот этот венец 그래서 лавровый. 당시 로마가 다스릴 때 면류관을 썼다는 것은 굉장히 영광스러운 И 거예요. поэтому во время правления римлян, да, вот в Израиле это считалось огромной славой, когда на тебя надевают венец. 우리 시대에는 그런 게 없고 이제 뭐 운동 경기하면 메달로 Наше 금 время 운동 이렇게 하지만은요. вместо венцов надевают это, дают медали. 처음에는요 Но 면류관이었어요. вначале это были лавровые венцы. 그리고 시간 지나니까 Со временем, правда, 면류관하고 금메달 줬는데요. и венец надевали, и в то же время медаль давали. 우리 시대는요. А в наше время 현대 уже 올림픽에서는 그냥 금메달 중심이에요. остались 메달 только 주는 걸로 медали, 끝나요. да, современных Олимпийских игр. 그런데 이 편지를 쓸 때는 로마 제국 당시니까 면류관으로 Когда Павел 표현한 거죠. писал вот это послание, тогда было 그럼 время правления Римской империи. 우리의 Поэтому, 무엇에 대해서 하나님이 상금을 주실까? а вот вы не думали о том, за что получим награду? 요한계시록 2장 10절입니다. Откровение 2:10. 이것만 찾고 오늘은 И 찾아보고 на этом мы 끝냅시다. завершим. Откровение, 2 глава, 2장 10절입니다. и стих 10. Не бойся ничего, Что тебе надобно будет претерпеть. Вот дьявол будет ввергать и следы вас в темницу, чтобы искусить вас, и будете иметь скорбь дней 10. Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни. 여러 가지 시험 속에서 환난 속에서 Среди всякого испытаний, скорбей, 끝까지 믿음을 지켜요. кто до конца будет сохранить свою 그래서 веру, 죽도록 충성하는 겁니다. поэтому скажем, будь верен до смерти, 그러면 생명의 면류관을 и 주리라. будешь иметь, и дам тебе венец жизни. 그러니까 어려움 가운데서도요 그걸 이겨내고 끝까지 신앙을 지키면 생명의 면류관을 받는 겁니다. Когда будем находиться в трудности, скорби, мы тоже, да, если до конца мы все это выдержим, в итоге мы получим венец жизни. 세 번째는요 И в-третьих, 영광의 면류관이라는 게 성경에 также есть 나와요. венец какой? Венец славы. 베드로 성경 1 Петра или 2? 1 베드로전서 5장 5 глава, 1 Петра 5 глава, 2절에서 4절입니다. со 2 по 4 стихи. Пасите Божье стадо, Какой у вас, надзирая за ним непринужденно, но охотно и богоугодно, не от гнусной корысти, но из усердия, и не господствуя над наследием Божиим, но подавая пример стаду. И когда явится пастырь-начальник, вы получите неувядающий венец славы. 여기 보면 하나님의 양무리를 잘 치는 사람 Вот кто хорошо надзирает, пасет стадо Божие. 어떻게 하면 잘 치는가 하는 것이 쭉 И 나오고 тут написано, как можно надзирать за ним, да, за стадом. 이거는 이 사람들은 주님이 오시면 영광의 И эти 면류관을 люди, 얻을 когда 것이다. придет пастырь-начальник, то есть Господь, они получат венец славы. 그러니까 영광의 면류관이 되겠죠. Получим в этот раз венец славы. 그러니까 여러 가지 면류관이 То 있는데 есть разного вида есть венцы. 하나를 받는 사람도 있고 그 이상을 받는 사람도 있겠죠. Кто-то получит один венец, кто-то несколько венцов. 디모데후서 4장 8절에 의의 면류관이라는 А 것도 еще 있어요. есть один венец правды, 2 Тимофея 디모데후서 4장 8절에 보면은 4:8. 2 Тимофея 4:8.
А теперь Теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день онный, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. 주님의 재림을 사모하는 사람들이 받을 수 있는 게 있어요. Значит, кто стремится ко второму пришествию Господа, он получит венец. 의의 Это 면류관입니다. будет уже венец правды. 주님의 재림을 사모하기 때문에 Вот он готовится, да, ко встрече с Господом во второй 주님의 раз. 말씀에 순종하고 살아가는 거예요. Как он готовится? Живет, послушая, соблюдая Слово Божие. 그래서 이 사람들에게는 의의 면류관이 네. 준비가 되어 있어요. Готовится венец правды. 그 다음에 다섯 번째, 기쁨의 면류관도 있어요. Пятый, кажется, есть еще венец, венец радости. 데살로니가 전서, Первое Фессалоникийцам, 데살로니가 전서 2장 19절 20절. 2 глава, 19-20. Первое Фессалоникийцам, 2 глава, стихи 19-20. Ибо кто наша Надежда надежда или радость, или венец похвалы, не были пред Господом нашим Иисусом Христом, Пришествие Его, ибо вы слава наша и радость. 바울이 Павел 여러 사람을 전도해서 구원받도록 했잖아요. многим людям проповедовал, что получили спасение. 그래서 이걸 뭐라고 И 하냐면 как он это говорит? 우리의 소망이나 기쁨이나 또 자랑의 면류관데 자랑의 Наша 면류관. надежда или радость, или венец похвалы. У них там венец 예, 예. радости написано. Ну, ладно. 자랑 그냥 자랑에 뭐, 뭐 뭐, 상관없습니다. похвалы. 뭐 어떤 걸로 불러도 상관없는데 Разницы нет, может 자, 누구한테 похвалы. 주는 상이에요 Только 이게? кому дается этот венец? 전도자, 전도하는 사람. Проповедующий. 내가 전도했는데 Вот я проповедовал кому-то, 나를 통해서 한 사람이 딱 구원받고 올바로 살아요. и вот через меня получил кто-то спасение и живет правильной жизнью перед 그럼 주님 Богом. 앞에서 이 면류관을 쓰고 있다는 거죠. И я буду уже стоять в этом венце похвалы. 그러니까 이거 많이 여러 개 쓴 사람도 있을 것이고 Мне кажется, что у кого-то на голове будет несколько венцов, 전혀 쓰지 못한 사람도 а 있을 테고. кто-то вообще будет без венца. 그러니까 우리는요 이런 Поэтому 수많은 мы, 면류관들을 가지고 있어요. у нас столько вот приготовлено вот этих венцов. 그러니까 우리 지난번 설교인가요? 그 다음 설교에서 На какой-то проповеди 요한계시록에 보면 우리가 주님 앞에 모일 때에 в Откровении говорили, да, что когда предстанем, соберемся все перед Господом. 영원까지 가는 게 검은고 음악이죠. 찬양하는 До 거죠. вечности что доходит? Вот этот гусли, да, вот эти вот 그 다음에 музыкальные 우리 기도 있잖아요. инструменты. 기도. Потом наши молитвы дойдут. 이런 것들은 전부 다 하늘까지 가요. Это все будет донесено до небес, дойдет 그래서 оттуда. 주님 만나면 이런 것들을 주님께 드리면서 Когда 영광을 встретимся с 찬양하는데 Господом, мы будем на этих инструментах славить Господа вечно. 그때 우리에게는 뭐가 있다고요? И тогда у нас что будет? 면류관. Венцы будут у нас. 상급과 영광이 주어지는 То есть 거니까 поэтому говорит всегда, награда и слава ждет нас. 구원받고 천국에 가는 것은 동일하지만 Конечно, мы все согласны, да, что после получения спасения все мы войдем в Царство Небесное, 천국에 가서도 но и в Царстве 우리의 Небесном 행위대로 по делам уже нашим 상급과 영광을 받게 되는 получаем 일이 있다는 награду 거예요. и славу. Вот что ожидает нас. 이걸 왜 А 얘기하느냐? зачем об этом нужно было написать? 상급과 영광을 얘기를 해서 우리한테 동기를 부여하는 거예요. Что тем самым 살 수 있는 동기, мотивировать 그리스도인답게. нас, чтобы жили, как подобает христианам. 그래서 내게 주시려고 하는 상을 빼앗기지 말라는 고면이 И 있어요. поэтому есть еще вот такое назидание, чтобы мы не теряли вот, этот венец, который меня ожидает. 계시록 3장 11절. Откровение 3:11. все гряду скоро, держи, что имеешь, дабы кто не восхитил венца твоего. 주님이 속히 오는데 Вот скоро придет Господь. 네 면류관을 빼앗지 못하게 하라. Держи, чтобы кто не восхитил, не отобрал у тебя этот венец. 자, 면류관을 빼앗는다라는 말이 무슨 말이겠어요? Как вы думаете, какой смысл вкладывается в эти слова? Кто не восхитил 내가 венца? 면류관을 받았는데 잘못 사니까 이걸 뺏긴다 그 말 아닙니다. Здесь не имеется, да вот я получил венец, неправильно живу, и у меня отберут у меня этот венец. Не об 내가 этом 정신 речь. 차리고 살았으면 Вот если бы я в рассудке жил бы здраво, 더 많은 면류관을 얻었을 거예요. то есть, наверное, если бы я жил, вот, образумившись, да, я, наверное, больше венца получил. 받을 것도 못 받았어요. Но даже то, что должен получить, не смог 왜 получить. 이거 빼앗긴 거예요? 이게 빼앗긴 Это и 거. означает, что кто-то отбирает этот венец. 맞죠? Верно ведь? 다 같이 뭘 하나씩 받는데 Все получают по одному венцу, 나만 못 받으면 어떡해요? а только я не получу, что будет? 아니 Ну, представьте.
2시가 되면 전부 다 10,000루블씩 준대요, 개인마다. Сказали, что 2 часа каждый получит по 10 000 рублей. 근데 2시 됐는데 나만 못 받아요. А вот 2 часа наступило, только я не получаю венец. 마음 Ой, 어떻게, извините, 마음 어떻겠어요. 10 000, представьте, да что у меня будет на душе? 여러분, 사회주의 시대 때요. Во время социализма. 조그만 물건 하나만 못 받아도, 나만 못 받아도요, 쌈나요. И все, вот всем достается, а мне не достается. Один маленький предмет. Я за это могу подраться даже. 근데 천국에서 А в Царстве Небесном 받을 것, 내가 받을 뻔 했는데 못 받은 것들이 많을 거예요. 받을 много что 뻔 будет, 했는데. да, который должен был получить, но не смог получить. 주님이 Господь 네 скажет, 돈을 은행에라도 맡겨두면 이자라도 나오지 않겠느냐? если бы ты вложил свои деньги в оборот, хотя бы прибыль бы получил какую-то. 그 이자가 뭐겠어요? Что 상급이에요, означает 상급. под прибылью? Конечно, награда. 하이, 오늘 예를 들어서 Например, сегодня 토요일 성경 모임에 뭐 수고다. 이런저런 일도 있고 뭐 나가기 싫은 마음도 있고 있는데 참고 여기로 왔어요. Сегодня у нас библейские занятия, но тут, понимаешь, и день города, столько можно и пойти прогулять, но я выдержал и пришел сюда. 은행에 맡겨둔 거잖아요. 은행에 Это 맡겨둔 означает, что 거. положил бы как раз в банк. 그러니까 이자가 있는 거예요. Получил бы прибыль хотя бы. 근데 어떤 사람은요? А кто-то говорит, 온갖 핑계를 다 대는 거예요. 이제. что-то как всякие оправдания приводит он. 1만큼 아픈데 10만큼 아프다고 못 가겠다. 그러고. Допустим, он болеет где-то на 10 000, а он говорит, как будто бы на 100 000 он заболел, придумывает, 혹은 뭐 фантазирует. 작은 핑계 막 всякие 작은 거를 оправдания, 막 이렇게 маленькие 핑계해서 оправдания, куча 그 사람은요 оправданий. 받을 뻔한 거를 못 받게 되는 Вот 거예요. это человек как 사실은 раз тот, который мог бы получить, но не получит. 그런 것들이 이제 Все 우리가 это 천국에 가면 많이 알게 될 Царство 거예요. Небесное, ох, мы много что узнаем, и 그래서 면류관을 приятного. 빼앗기지 말아야 된다. Поэтому вы не должны терять свои венцы. Да? 요한계시록 4장 9절에서 11절. 4 глава с 9 по 11 стихи. Откровение, 4 глава с 9 по 11. 10절까지만 읽어봅시다. А, давайте 9 и 10. И когда животные воздают славу и честь и благодарение сидящим на престоле, живущим во веки веков, тогда 24 старца падают пред сидящим на престоле и поклоняются живущему во веки веков, и полагают венцы свои пред престолом, говоря, достоин 자, ли Господи. 면류관이 없으면 수치를 당하죠. Если не будет венца, будет стыдно, позор. 왜? 받은 почему? 면류관을 언제 쓰는 거예요? Когда надевает этот полученный венец? 모든 성도가 주님 앞에 Когда 섰을 때에 все 마지막 때에 святые последний раз соберутся перед Господом. 자, 그때 뭘 한다고요? И тогда ж чем заниматься? 면류관을 주님께 던지면서 찬양을 하는 거예요. Они 기뻐 будут 찬양. бросать в сторону Господа эти венцы и будут 근데 восхвалять Его. 없는 사람은요. А кто не будет иметь 하나만 венца, 빌려줘 이렇게 할 수가 он не 없잖아요. может сказать, вот дай мне займи, пожалуйста, один. Так же невозможно. 자기 걸 던지는 거니까. Каждый свой должен 그러니까 бросить. 면류관이 많은 사람은 계속 기쁨 А у 가운데 кого 던질 수 много 있겠죠. венца, он с радостью будет без конца кидать в сторону 그러니까 Господа. 많은 것과 적은 건 다른 거예요. Большая разница, или будешь иметь, или много иметь, или вообще не будешь иметь. 면류관이 있어야 주님께 영광을 돌린다는 거예요. Именно при наличии венца ты сможешь славить Господа. 그래서 우리가 주님께 끝까지 쓰임을 받으려면 Поэтому, чтобы до конца Бог все же нас использовал, нас, 주의 말씀을 버리지 않아야 돼요. давайте 첫 не 번째. будем оставлять, во-первых, Слово Господа. 요한계시록 3장 10절에 있어요. Об этом написано в Откровении 3:10. 그 다음에 Затем 죽도록 충성하라. будем верны до смерти. 그 다음에 실제로 일상생활 중에서 Затем в реальной вот это, ежедневной жизни 몸을 쳐서 복종시키라는 будем 거예요. усмирять и порабощать себя. 그리고요, 우리에게 주어진 과제 중에 하나가 Еще одно задание нам дается одно, 신앙의 진보예요. 신앙의 чтобы у 진보. нас был прогресс веры. 신앙이 자라지 못하면 Когда вера не растет, 그건 병든 거예요. это значит, ты болен. 구원받은 지가 Уже 언젠데 давно получил спасение вроде, 신앙이 안 자라고 제자리 걸음하고 а 있는 вера не 거예요. растет, ты топчешься на одном месте. 여러분, 제자리 걸음이 아니고요. Но вместо того, чтобы топтаться на том месте, 이거 후퇴예요. это наоборот, это говорит о том, что на самом деле он назад 나는 제자리 отступает. 걸음 할지 몰라도 Может, тебе кажется, что ты топчешься на одном месте. 다른 사람들은 다 А 진보했어요. вот смотрите, все другие пошли вперед. 그러니까 가만히 아. 제자리 걸음 한 이것이 바로 후퇴, И на самом 퇴보입니다. деле ты 퇴보. не стоишь на месте, наоборот, отступил еще. 그래서 성경에요. 너의 진보를 보이라라고 우리에게 권면하고 Поэтому 있습니다. Библия назидает нас, говорит, покажите прогресс своей веры. 그래서
우리가 развить. 그리스도인이 됐고 Итак, мы стали христианами, 교회 가운데 참여를 했어요. мы стали причастниками церкви. 그러면 어떠한 그리스도인으로 살아갈 것이냐? Какими христианами мы должны быть и жить? 이건 중요한 질문이 돼요. Это для каждого из нас важный вопрос. 서로가 서로에게 좋은 어떤 모델이 되면 참 좋잖아요. Конечно, хотелось бы, чтобы мы друг другу, да, друг для друга были хорошими примерами. 그렇지 않더라도 Но если даже не получится, 남들이 어떻게 살더라도 пускай другие живут как хотят, 나는 하나님 말씀대로 딱 а я 참고 буду четко жить по слову. 어찌됐든 그대로 주님께 귀하게 쓰임받는 사람이 되는 것이 아주 И 영광스러운 пусть это для 거고 меня будет славой, 그리스도인다운 да, 삶이 되는 и 겁니다. мечтой, чтобы Господь, Бог меня до конца использовал. 그래서 이런 말씀들을 만날 때 Поэтому, когда вы будете встречаться с такими словами, 다시 한번 조금 еще раз 각성할 필요가 вспоминайте, 있겠죠. пробуждайтесь, вспоминайте. 예, 여기까지 할게요. На этом все сегодня. 질문 없으시죠? Вопросов нет, да? 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 주님 늘 말씀으로 저희를 일깨우셔서 주님께 귀히 쓰임받는 그릇이 되도록 인도하여 Господи, 주시옵소서. веди нас, чтобы каждый раз, Господь, пробуждай нас через Слово Твое, Боже, чтобы мы были драгоценным сосудом, который Ты будешь использовать. 저희를 통해서 더 많은 사람이 주님께로 돌아오도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, Господь, чтобы через нас как можно больше людей еще обратились к Тебе, Господь. 오늘 모스크바 도시의 날입니다. Сегодня день города Москвы. 이 도시가 더욱더 Пусть этот город еще 평안한 가운데 будет находиться всегда в мире, 규모 있는 покое. 그리스도인들이 규모 있는 삶을 살아가도록 чтобы христиане 도와주시옵소서. могли жить в мире и служить Тебе. Помоги нам в этом. 주 예수 Во имя 그리스도의 Господа Иисуса Христа молимся. Аминь.